Так, ну я думаю, можно начинать. Единственное, непонятно, почему людей у нас Jadi не saya очень rasa kita много. bisa mulai. Коллеги, может быть, у кого есть Yang saya tidak в pahami группе adalah чаты kenapa kita tidak какие-то terlalu партнеры, banyak orang di которым sini. можно Jika отправить Anda ссылочку на эту трансляцию, ada обязательно их punya приглашайте, partner yang bisa Anda hubungi потому atau что kirimkan сегодня у нас link тема очень ke интересная. konferensi ini, Да, у нас tolong сегодня не lakukan просто hal itu вебинар, мы karena сегодня не kita просто akan будем обсуждать membahas какие-то новости, subjek yang sangat а penting мы hari ini. Jadi подведем bukan saja dari итоги webinar, kami большой-большой tidak hanya акции, berbagi которую мы berita, tapi kami проводили в akan конце merangkum hasil 2023 года. Я говорю, kampanye конечно, promo yang sangat про besar yang рост sedang автомобиля. yang telah При этом dilakukan у pada akhir нас 2023. эти Tentu saja kita трансляции akan membahas идут, tentang значит, на разные языки. То есть у нас сегодня mobil присутствуют не yang ingin только kami коллеги berikan из kepada России, pemenang. Dan selain но itu, и гости kita из juga akan punya других стран. penerjemahan berbagai Всем bahasa, привет, bukan мы saja хотим orang dari сейчас Rusia, tapi узнать, orang dari кто из negara какой lain yang akan страны. berpartisipasi dalam acara Единственное, ini. что не забудьте, пожалуйста, Jadi все tolong kirimkan включить. pesan melalui chat Есть dan внизу beritahu dari кнопочка mana asal перевод, negara и Anda. вам нужно включить именно русский Dan juga jangan язык, lupa untuk да, ну и, соответственно, mengaktifkan всем остальным нужно fungsi включить свои языки penerjemahan. непосредственно. Yang harus dilakukan adalah memilih bahasa yang ingin Так, Anda Сергей dengarkan Семенов, если dengan ты зашел, menggunakan ikon подними, bola dunia пожалуйста, yang ada di руку, чтобы bawah. тебя могли увидеть из всех Sergei остальных Simeonov, участников. Тебя сделают администратором, дадут права, чтобы ты setelah мог включить микрофон, Anda masuk, silakan чтобы angkat мочь tangan jadi выступать. mereka bisa memberikan hak admin dan Да, немного juga Anda bisa посмотри, mengakses может быть, ты видишь Сергея mic. Семенова в общем списке. Apakah Anda bisa melihat Sergei Simanov dalam daftar? Вот, Сергей поднял руку. Sergei baru saja angkat tangan. Так, ну надеюсь, разберетесь, да? Сергей, если ты меня слышишь, то можешь взять Jadi микрофон. saya Да, harap все, я тебя вижу. Anda tahu cara kerjanya. Да, коллеги, всем привет. Dan Sergei, Прошу jika прощения, bisa, тут немножко из tolong погодных условий. aktifkan mic Anda. Так, все, слышно меня? Паш, говорить, у нас перевод Jadi, такой, да, jadi поточный, mungkin latar правильно? belakang Anda sudah Да, у нас идет bagus. последовательный перевод. У нас есть люди из самых разных стран сегодня. Ну, все наши основные там, да, английский, французский, хинди, Мгм. испанский, вьетнамский. В общем, Ada все bahasa сегодня Inggris, с нами. Prancis, И все хотят Vietnam, dan сегодня banyak orang yang telah присоединиться и bergabung hari попробовать ini. автомобиль. Dan Но прежде чем мы semuanya это tentu ingin сделаем, melihat Сергей, тебе слово. bagaimana Скажи, может быть, atau есть какие-то siapa новости, чем Да, можно да, да, поделиться? давай yang akan расскажу. Вот, memenangkan mobil. коллеги, Jadi ada super lottery. смотрите, Jadi мы mungkin начали kami juga punya в beberapa феврале berita yang bisa diberitahu. серию Jadi регулярных kepada para вебинаров kolega, от kita Solar akan Group. mulai. У нас вопросы копились. Jadi pada Desember Есть tahun lalu регулярные kita melakukan вебинары berbagai от Solar webinar dari Marshall Solar по Group технологиям. karena ada banyak Как правило, pertanyaan Дмитрий Саныч во время tentang этих вебинаров teknologi отвечает на технические вопросы, Solar а вопросы, Masya, связанные с dan Anda маркетингом, tahu с инвестициями, с акционированием, bahwa они ada уходят pertanyaan на teknis. второй план, и он Tapi переадресовывает их untuk нам. investasi dan Соответственно, по-моему, lain-lain, мы провели первую встречу. memang itu kurang Сейчас прошло dibahas. начало Jadi года, tahun есть о lalu чем kita поговорить. Мы menyelenggarakan сегодня rapat проводим pertama вторую. Эти dan ada встречи, sesuatu они yang perlu для dibahas. наших Dan sebenarnya инвесторов, ini adalah для партнеров, bagian для kedua, текущих dan ini участников, кто rapat untuk смотрит. investor dan Это partner не совсем kita yang для новичков. То есть berpartisipasi. это не презентация, Jadi которая mereka bukan происходит, pendatang baru. Jadi ini ну, bukan презентация технологий, bentuknya скажем, презентация проекта, presentasi это больше о yang biasanya текущей dilakukan работе. di Это mana Anda больше memaparkan напоминает proyek dan teknologi ini совещания, lebih terkait которые dengan мы проводим с aktivitas. нашими Jadi национальными ini serupa dengan представителями, с rapat yang нашими kita лидерами, selenggarakan dengan с нашими perwakilan nasional kita dengan сотрудниками, с para кем работа постоянно происходит, pemimpin и чуть kita. более расширенной популистской, Dan juga orang-orang yang популярной yang популистской bekerja sama dengan kita. форме. Соответственно, о чем я хотел сказать? Jadi ini semacam diskusi yang Стандартно мы semakin обсуждаем populer. Jadi yang результаты, ingin saya то, katakan что было bahwa сделано, и ini говорим о adalah том, cara yang какие у нас standar yang стоят ingin kita ближайшие bahas, di mana планы kita akan membahas и как мы tentang их будем реализовывать. Соответственно, hasilnya dan этому и juga rencana посвящен kita ke depannya сегодняшний dan наш bagaimana kita akan вебинар. menerapkan berbagai rencana tersebut. Так, Dan webinar hari ini этому dikhususkan посвящен untuk сегодняшний наш isu вебинар. yang Значит, ini yang akan kita Маш, у тебя bahas есть, да, ini. слайды, которые мы Yang показывали на berarti предыдущем вебинаре? Значит, о Anda чем juga хочу punya сказать. beberapa Во-первых, мы slide dari webinar sebelumnya пересмотрели yang akan итог ditampilkan. того года. Yang ingin saya Мы уже katakan несколько раз эту bahwa, информацию давали. jadi saya ingin Возможно, merangkum hasil dari tahun lalu. вы, Saya зрители sudah этого berbagi вебинара, informasi tersebut ее kepada не Anda. видели. Dan mungkin Anda Хочу belum сказать, что melihatnya. 2023 год стал Tapi рекордным kami hanya ingin годом для melihat нас bahwa по всем показателям, mengatakan bahwa по 2023 adalah количеству tahun rekor buat привлеченных kita инвестиций, по количеству регистраций, terkait по semua количеству indikator денег, переданных в investasi СЭФ dan и juga по pendaftaran работам.
созданным dan в juga Soulmash. uang yang Паш, diterima можешь ли ты показать график? dan pekerjaan yang Да, dihasilkan oleh сейчас я покажу Soulmash. график, Tolong который tampilkan. вчера показывали, да, сейчас Да, все на будет. на текущий момент, да, у нас есть основные показатели, Gambaran к которым мы besarnya. ориентируемся, Jadi saat с ini чего мы ставим ada на расчет indikator плана. utama, kami dipandu oleh berbagai indikator ini untuk количество memberi gambaran tentang переведенных rencana. в Soulmash. Jadi ini adalah Недостаточно jumlah нового uang yang конкретно ditransfer ke на текущий момент Soulmash. основной потребитель это стройка. Dan saat В ini том году, ну сейчас на графике это будет более явно видно, sejumlah в том besar году uang kita мы перевели diserap oleh более чем в 2 раза lokasi больше konstruksi. Anda bisa lihat tahun lalu чем kita предыдущий. То есть у нас был transfer 2 kali lebih banyak 2021-2022 год dibandingkan dengan tahun примерно sebelumnya. равный по Jadi di tahun количеству 2021 средств, dan переведенных 2022 в itu Soulmash. memang 2023 год был в 2 раза больше. se- То se- есть, setara несмотря на все dengan uang yang сложности, jadi hanya факт setengah остается dari фактом. uang yang dikirimkan Касаемо pada конкретно 2023, декабря, то, walaupun что мы terdapat еще не berbagai обсуждали, kerumitan. декабрь был Jadi для ini нас untuk тоже bulan абсолютно Desember рекордный seperti yang месяц. kita bahas sebelumnya. Ini memang Так, angka Паш, rekor buat kita. получается, да, показать просто, чтобы... Да, вот сейчас, надеюсь, экран видно. Напишите, Baik, если silakan экран tolong tampilkan. демонстрирую. Dan saya harap Anda bisa melihat layar ini. Да, лучше покажи, где у нас, да, помесячно, Baik, silakan. где по годам, чтобы то, что Tolong сейчас. tampilkan Так, bulan вот per пополнение bulan по годам. atau dan breakdown tahun ke tahun. Давай перевод в Soulmash. Di sini Anda Как bisa самый melihat показательный informasi dari tahun ke tahun. график это количество денег, Ada переведенных в breakdown-nya. Soulmash. Jadi Вот, ini вот uang yang так выглядит график, dikirim ke то есть Soulmash. относительно двух предыдущих лет Ini adalah рост laba kita порядка dibandingkan 2 раза 2 и по tahun месяцам, sebelumnya. и Anda lihat pertumbuhannya di предыдущий sini год. 2 kali lebih besar. Anda bisa lihat berbagai bulan, Anda bisa lihat Так, juga по sebelum месяцам. atau tahun sebelumnya. Да, вот по месяцам показываю. Вот сейчас он. Dan lebih banyak informasi untuk перевод per Soulmash. bulannya di sini. Помесячно, нет, помесячно я не собирал эту статистику. Вот вчера мы показывали вот это. Dan Вот saat ini помесячный saya tidak bisa tampilkan представитель. statisnya dari per bulan, Я понял, да, tapi ini в adalah общем, informasi за dasarnya месяц untuk сам рекорд Soulmash, за все untuk время. И periode как вы tersebut. знаете, Jadi тому ini были ada причины. Desember У itu нас было bulan rekor. много акций, Ada много beberapa alasan мотиваций, стимуляций, karena ada активности. begitu Плюс у banyak нас кончался этап. Как вы все aktivitas dan знаете, когда motivasi, у нас кончается dan этап, kita juga следующий hampir месяц у нас mencapai salah достаточно satu tahap, провальный, достаточно menyelesaikan satu низкий tahap, dan bulan depan оборот у нас и, соответственно, показатель низкий. biasanya Плюс ada вы banyak все знаете, что turnover dan январь indikator, это dan месяц, indikatornya cukup когда rendah. Dan Anda tahu активность juga bahwa di bulan Januari itu adalah переносит свой фокус с каких-то деловых bulan di моментов mana на aktivitas развлекательных, семейных, bergeser и, fokusnya соответственно, dari так beberapa сложилось, urusan что у нас bisnis закончился ke этап. Раз, у hiburan, нас lalu ke закончилось несколько urusan очень сильных keluarga. акций. Два, Jadi у itu нас memang satu tahapan, itu закончился год itu alasan и pertama. было новогодние праздники. Три, Nomor 2, но kita sudah сейчас menyelesaikan уже прошел 2023. январь, и мы Nomor хотим 3, сказать, что этот январь kita tahu год kita начался mengakhiri bulan Januari dan kita ingin наилучше. mengatakan bahwa tahun Это ini был самый лучший январь за все kita 7 mulai лет dengan работы keadaan yang baik. Ini по adalah Januari проектам terbaik привлечения инвестиций. dari 7 tahun И terakhir он более чем на 40% selama masa лучше, proyek чем ini. Dan предыдущий bagaimana январь. kita bisa menarik То есть, investasi sebesar 40% несмотря на lebih то, что у baik нас dibandingkan Januari закончились все sebelumnya. стимуляции, Ini berarti bahwa команда работает, walaupun инвесторы видят kita sudah завершение melakukan berbagai проекта, simulasi, и tapi tim настроение, bekerja ну, dengan так скажем, investor dan mereka bisa melihat растущий, то есть растущий penyelesaian позитивом, proyek. растущими показателями. Dan kita bisa melihat Покажу moodnya номер sudah два. lebih Здесь baik вот Паша dan показывает semangat juga график menjadi lebih baik. количество денег, Dan приходящих Pasha menunjukkan ну, по kepada январям, Anda собственно, год, informasi месяц tentang января. jumlah Соответственно, uang untuk сегодня мы berbagai будем подводить untuk итоги bulan Januari di berbagai tahun. нашего Jadi очень большого Januari розыгрыша, di tahun из-за которого в том числе 2018, dan sekarang kami akan мы merangkum получили такой hasil результат. loteri Соответственно, besarnya. так, все нормально, да, работает. Dan loteri ini И akan juga memberikan поэтому, hasil. Паш, да, ты можешь уже, наверное, к этому процессу перейти. Все отлично поработали. Itu Это sebabnya, приобрело огромную... Pasha, saya То есть в rasa нашем проекте из-за этого Anda juga роста setuju очень bahwa много semua опытных людей. benar-benar sudah Но bekerja здесь все keras. равно вот эти стимуляции, они Karena работают. adanya loteri ini, maka Вот, и, banyak orang соответственно, что, можно перейти туда к yang розыгрышу? saya rasa kita bisa langsung Да, я еще хотел masuk ke hasil loteri.
Ya, saya Хотел juga дать слово ingin Сергею Шевченко, да? Вот Сергей просто сказал, что memberi kesempatan у Pak нас сейчас Sergei очень untuk много berbicara. работы, да, проводится действительно, и работаем мы прямо сейчас, то есть Saat команда ini сейчас, у нас сейчас banyak приехал pekerjaan ряд sedang dilakukan партнеров, dan kami важных juga для sedang СМУ, да, завтра они bekerja saat поедут на ini. строительную Kami baru saja площадку, сегодня они menyelenggarakan решат различные деловые beberapa вопросы. Вот, acara если dengan сейчас там mitra Сергей меня penting. слышит, то Mereka я бы просил, да, чтобы он akan datang прям ke lokasi показал, konstruksi чем они сейчас dan mereka juga занимаются. punya Сейчас beberapa нас pertanyaan встреча penting. с нашими Sergei, jika Anda bisa партнерами mendengar идет, saya, я tolong понимаю, ceritakan apa процесс, yang mereka который мы lakukan просто sekarang. Saat ini акционируем, mereka да, о чем sedang мы melakukan говорили, rapat dengan что в para этом mitra году kita этот процесс у нас будет dan запущен. Сейчас я пару слов скажу mereka о juga том, что sedang там тоже происходит. membahas Я tentang сейчас Сергею отпишусь. share dan lain-lain. Jadi, saya akan tampilkan kepada Anda apa yang sedang berlangsung saat ini. Вот, касательно статистики, то, что Сергей ты сказал, да, по поводу Baik, темпа, sekarang еще terkait dengan расскажу пару statistik, интересных Sergei. как Tadi бы Anda метраж menyampaikan проекта МРОД и работы, beberapa которую мы проводим. У нас statistik. за январь Sekarang saya 2024 ingin года menunjukkan juga, было проведено misalnya 132 untuk вебинара, Januari да, то есть в одном из них мы 2024, сегодня находимся. kita melakukan Получается, что у нас идет 120 по webinar, несколько вебинаров в день dan на kita juga самых ikut разных di salah языках, satunya. да, проводят разные Artinya, спикеры, какие-то вебинары sudah для ada новичков, beberapa какие-то webinar вебинары per для hari профессиональных yang партнеров. diadakan И dalam плюс berbagai сейчас bahasa, у нас есть dan система sebagian juga аттестованных diadakan спикеров, oleh да, mitra где мы их nasional. обучаем, Selain itu и juga затем эти ada спикеры sistem начинают khusus проводить di вебинары. mana kita Поэтому вы можете memberikan увидеть sertifikasi много dan новых juga лиц menguji в para ленте speaker. мероприятий. Те люди, Jadi, saya rasa которых раньше вы не знали, сейчас они kita juga видят mungkin вебинары sudah pernah новичков, melihat да, wajah-wajah yang ведут familiar di вебинары, там newsfeed обучали, dan пользуются личным sebagainya. кабинетом, вебинары Dan для sekarang партнеров. kami juga У нас mengadakan много webinar различных тематик, untuk orang-orang baru, да, dan поводов, скажем так, kami juga собраться. mengajarkan para pihak agar Помимо онлайн menggunakan вот этих personal account. мероприятий Selain itu будут juga проведены ada оффлайн webinar-webinar групповые lainnya juga. презентации. Это Selain разные acara мероприятия, да, online, какие-то могут kami прийти juga 20-30 человек, menyiapkan какие-то 100 group человек. presentation. На Jadi ada каких-то, berbagai когда меня macam приглашают, kegiatan. я тоже выступаю Terkadang ada онлайн. 20 hingga На 30 orang yang каких-то в ikut. январе я Atau даже kalau был untuk лично. konferensi, terkadang Может быть, pesertanya вы видели, mencapai за 100 новостями orang. была информация, что Dan я saya ездил juga в turut Обер, serta Вьетнам. dalam Там мы beberapa acara встречались с tersebut. вьетнамскими нашими Sebagai contoh, партнерами, misalnya saya pernah были в ke нескольких Vietnam городах, и dan что kami очень juga berjumpa понравилось, dengan что mitra-mitra kami di вьетнамцы Vietnam. Tapi yang paling достаточно saya sukai определенную adalah позицию di проявляют, собрались Vietnam действительно itu сильные лидеры, mereka которые действительно cukup развивают aktif. проект, Jadi saya который melihat имеет высокий там bahwa статус и para профессионалов pimpinan ini в memang sungguh-sungguh secara странах aktif mengembangkan аттестованных. proyek И, mereka. конечно, было очень Dan интересно с ними profesional пообщаться на некоторые sekali. Jadi вопросы, и не yang только. pasti menarik Вот. И, sekali кстати untuk говоря, очень многих из них волнует вопрос, berkorespondensi dengan да, может mereka, быть, я menjawab сейчас pertanyaan-pertanyaan mereka, dan еще раз seterusnya. донесу нашим партнерам, Selain которые itu, здесь banyak juga находятся. yang Они menunjukkan спрашивают, вот, ketertarikan проект pada закончится, isu-isu да, мы tertentu. движемся все к завершению Sebagai contoh, финансирования, misalnya конечно, proyek этому очень ini рады. mungkin Но sudah что selesai atau по-другому sudah мы будем hampir уже, selesai. Kita sudah что искать sampai какой-то другой pada проект или bagian просто менять dari сферу деятельности. penyelesaian И еще keuangan раз proyek. хочу вам Dan сказать о saya том, tentunya что ingin те mencari сообщества, proyek baru которые сегодня agar вы kedepannya выстраиваете, kita вы bisa выстраиваете в terus нашем личном meningkatkan кабинете, вы kompetensi. выстраиваете Dan в Solar struktur Group. yang dikembangkan saat ini Поэтому, adalah когда будут появляться bahwa новые проекты, ini будут masing-masing какие-то tentunya новые akan анонсы, да, этих berkaitan dengan технических personal проектов, account в том Bapak числе Ibu строительства di Solar завода, Group. который Dan будет kita juga построен. sudah Очень слышно, mengumumkan что tentang вот beberapa proyek baru yang при запуске, mungkin например, этого akan проекта ваши структуры dijalankan будут di masa сохраняться, и mendatang. вы с Sebagai contoh, партнерской misalnya деятельностью сможете продолжать Denver на juga. себе уже новые Jadi nanti проекты. При этом мы rekan-rekan должны sekalian juga понимать, akan tetap что, menjadi partner конечно, atau очень mitra важно, kami. прежде чем Dan pada начать saat новые yang sama, проекты, да, kami и juga memahami bahwa развивать там что-то еще, очень важно сегодня завершить действующий проект. Очень pada важно awal выполнить все sebuah proyek обязательства baru, друг перед другом, в yang том paling числе, чтобы penting привести juga adalah рабочие tentunya акции, untuk да, в тех memastikan условиях, bahwa с управляющей kewajiban-kewajiban компанией dapat Solar Group, о чем мы уже dipenuhi. говорили. Для Dan тех, для кого это будет актуально, mudah-mudahan или nanti кто не juga захочет akan ada торопиться с yang получением menangani masalah возможности manajemen компенсации, dari да, Solar чтобы Group. не делать, остаться вместе с долями. Sebagai contoh, Сейчас, misalnya конечно, mungkin это yang самое tidak важное, в terlalu том числе tertarik сегодня dengan начнут masalah выборы, kepemilikan и saham все dan они seterusnya говорят, как bisa только эта справедливая menyesuaikannya. прибыль получена, они готовы Tapi yang pasti реинвестировать semuanya дальше. akan Это, конечно, berorientasi очень laba радует. Были dan также мы в городе, tentunya nantinya laba tersebut akan мы diinvestasikan были, kembali. получается, в Хошимине, были в Ханое, были в ряде Kami других sempat городов. berkunjung ke Ho Например, мы Chi там Minh, ke проводили еще Hanoi, тренинг для dan juga партнеров, beberapa kota lainnya. обучали, как работать с Lalu selain в itu рамках kami партнерской juga программы. Там mengadakan выступали pelatihan и dengan para партнеры, которые уже co-partner. имеют результаты и опыт в Jadi роли kami партнера. juga И, membantu конечно, было mereka чем
поделиться, было о чем untuk поговорить. Вот mendapatkan посмотрим, как pengalaman di результаты Vietnam dan juga agar mereka улучшатся, bisa да, saling после berbagi dan этого seterusnya. мероприятия. Еще, кстати говоря, очень Dan интересно, вы, наверное, знаете, selain что itu, hal menarik lainnya, вы знаете, dan что mungkin вот rekan-rekan смотрите, pernah есть mendengarnya, определение приходящих в di проект Vietnam, инвестиций, и кому-то может показаться mereka это itu странным, но menempati peringkat после последней kedua поездки я понял, dari почему это segi происходит. Во investasi. Вьетнаме действительно Dan очень большое количество kalau людей, tidak salah, которые очень yang тепло saya tangkap относятся к adalah kok di Советскому Vietnam Союзу, itu ada очень banyak тепло orang относятся и yang к России, sangat-sangat и menyambut поэтому, baik когда им Uni говорили, что Soviet, проект инвестов, Rusia, они dan очень seterusnya. охотно в Oleh таких karena itu, проектах saat участвуют, kita да, и membahas такая tentang вот proyek-proyek di Rusia идеологическая, dengan да, mereka идея, juga это sangat прям тоже очень antusias радует, dan что mereka можно ingin именно с turut Россией serta dalam proyek работать в tersebut. направлении технологий Oleh внутренних karena itu, инвестиций. aspek Ну и, как ideologis я tersebut сказал, да, juga у нас работа menjadi идет faktor постоянно, pendorong постоянно проходят untuk разные berinvestasi активности. pada Мы teknologi. стараемся в последнее время Jadi kita pun приглашать juga наших bekerja партнеров sama в secara erat Москву. dengan И mereka. как раз вот Ada сейчас berbagai macam некоторые наши kegiatan yang партнеры kita приехали в jalankan Москву. dan kami И juga Сергей mengundang Шевченко, если ты на связи, mitra-mitra да, если tersebut тебе ke дали Moskow. тебе доступ, если говорить, Jadi покажи, Sergei пожалуйста, dan yang если вы lainnya сейчас делаете, можешь прям в прямой эфир kami undang выйти. untuk menjelaskan Иван tentang Меленков, apa если ты saja yang здесь, sudah дай, dilakukan. пожалуйста, Сергею Silakan возможность untuk disampaikan освоить. secara langsung, Sergei. Сергей, ты подними руку, чтобы тебя стало видно, и сейчас тебе dадут права, Sergei, чтобы ты bolehkah raise мог. hand agar nanti kami Ага. jadikan co-host agar bisa unmute? Иван Меленков, если ты видишь, вот Сергей поднял руку. Sergei Да, sudah raise hand. Сергей, мы тебя видим. Привет. Всем привет, привет. Halo Sergei, sekarang kita bisa Сейчас melihat покажу вам, Anda. что у нас здесь Halo происходит. semuanya, saya Вот у нас akan собрались menunjukkan инвесторы, saat ini Market. kondisinya seperti apa. Ini собрались adalah люди, para которые investor занимаются kami. акционированием компании. Dan ini juga Юрий divisi пришел marketing turut hadir saat ini. предоставленный Solar Group. Lalu И ada инвесторы divisi потихонечку untuk saham. мучают этих товарищей, задают сложные вопросы. Jadi para investor Как-то juga так. menanyakan Ну и, pertanyaan-pertanyaan yang соответственно, sangat конечно же, ждем kompleks. розыгрыша, который у вас сейчас должен произойти. Dan kita Сергей, juga скажи пару masih слов, кто вообще из menunggu партнеров сейчас lotre приехал yang на эту sebentar встречу, lagi то есть akan поделиться своей diundi. командой, да, кто еще Sergei, приехал? bolehkah dijelaskan Много народу приехало, пытающихся siapa saja yang сообразить, как hadir игру di sini? обратно вернуть. Ada banyak sekali yang Много datang. народу приехало, по сути, вот мы вот здесь находимся уже 2 суток, и 2 Jadi суток banyak yang меняются sudah люди, datang. приходят Kami одни, juga sudah di уходят, sini приходят selama 2 hari. приходят другие, много Dan вопросов, разбираемся во всем. ada yang sudah pergi, ada yang datang, dan sebagainya. Karena memang ada agenda yang bertabrakan. Приехал Жиль Вебер, это Tapi yang pasti ada американец, perwakilan представил dari количество Italia, стран в kemudian проекте. India, dan Ну и другие люди seterusnya. тоже приехали Jadi dari настоящие segi инвесторы, jumlah которые negara хотят yang hadir ada участвовать в banyak Solar sekali Group. perwakilannya. Завтра мы с ними поедем на стройку мучить уже Сударева. Dan nanti Задавать boleh многие disampaikan вопросы. juga kepada Здорово, para поэтому кто-то вас kuasa hukum тупит, juga. да? Тебе не дописаться, не дозвониться. Сергею была большая задача вообще Baik, вытащить на эту трансляцию. Он сказал, я работаю, я не приду. Я сказал, ну Sergei, покажи хоть, что ты работаешь. Это будет всем интересно. jadwalnya tadi padat Я sekali сказал, ya, что seperti yang Anda поехали просто jelaskan. Jadi поздороваться, Sergei и ini людей, sibuk если sekali. видишь, невозможно от диалога оттащить. То есть они видят, что они в онлайн Dan сейчас, Pak Philip да, juga titip salam находятся ya. и все равно продолжают Dan работать. terkadang kalau mereka Потому что sudah всем asik важно добиться berdiskusi, определенных sulit ответов juga untuk от юриста Solar Group, membuat потому что они mereka думают, что menyudahi записать diskusinya. и людям уже передать там Tapi yang своим pasti инвесторам, kita pun juga сделать ingin новость у себя там в mengajukan социальной сети pertanyaan и так dan далее и тому подобное. То есть mendapatkan давать jawaban сообщение serta tentunya memberikan с feedback сотрудниками kepada Solar para Group и investor, их не оторвать. khususnya di media sosial. Jadi Ну nanti kita здорово. juga bisa Большое спасибо berkomunikasi вам за dengan работу. Тогда perwakilan все, dari будем Solar Group. ждать. Мы пойдем Baik, в terima совместном kasih banyak. Надеюсь, что я выиграю машину. Kalau begitu, Можно silahkan прекратить, да? dilanjutkan. Saya tidak Попользоваться. akan mengganggu Да. dan kita akan lanjut Я ke поспал, loterenya честно ya. покупал Dan лотерейные sudah ada ya билеты и в kupon-kuponnya ya. первом раунде, во втором и в Ya, третьем. mudah-mudahan В saya двух раундах, в terpilih 3 я попал untuk в menang топ-100 по количеству hadiah билетов, mobil поэтому ya. я очень надеюсь. Jadi saya sudah beli banyak Ну, kupon. спасибо тебе большое за Mudah-mudahan живое nanti nomor включение. saya yang Все, terpilih тогда saat больше не undian. отвлекаем. Спасибо. Terima kasih sekali lagi. Смотрим лотерею. Так, ну, сами видите, да, работа идет на всех
на всех направлениях у нас. Мы с вами здесь на вебинаре, да, ребята, Baik, значит, общаются. Завтра Bapak Ibu sekarang приедут sudah lihat ya в bahwa соцднях. kita И, mengerjakan конечно, banyak это очень sekali hal ценно, особенно для наших selain иностранных dari лидеров, webinar ini потому juga что tadi когда они bapak-bapak yang сами ada di это video видят, juga akan когда они kesal затем match. транслируют это Dan онлайн на свою yang pasti аудиторию, sekarang все rekan-rekan bisa получают, что melihat результаты sendiri ya, после этого karena ini sudah улучшаются. di-broadcast Потому что secara нам с live, вами jadi в audiens России, pun да, juga bisa melihat может казаться это nanti странным, hasilnya seperti но apa. по факту, Dan kami melihat когда, bahwa ada сидит peningkatan. какой-нибудь Untuk di Rusia человек mungkin ini в sedikit aneh, Африке или tapi в Индии, sebetulnya и ему в интернете kalau misalnya ada говорят, seseorang yang смотри, bergabung есть di тут Afrika, di настоящее India, dan предприятие, seterusnya, настоящий бизнес и так далее, lalu то misalnya ada yang тут самые mengatakan разные вопросы bahwa возникают, ada вплоть до того, sebuah что bisnis konstruksi действительно yang ли это sedang ваша berjalan фабрика, dan а seterusnya, действительно ли это bisa dibayangkan сегодня и в bahwa тот же masing-masing самый negara день. mungkin И memiliki pertanyaan поэтому, masing-masing. казалось бы, Misalnya, даже на apakah такие yakin странные memang ini вопросы, betulan? да, Apakah ini bukan а, Photoshop dan вот seterusnya? самый простой способ сделать Mungkin di так, satu sisi чтобы ini один tampaknya из seperti лидеров pertanyaan приехал yang на janggal, стройку tapi и saya rasa показал cara все yang всем terbaik своими adalah глазами. Так, мне untuk пишут, что membawa слишком saja быстро pimpinannya мы разговариваем, ke lokasi что konstruksi переводчики agar за мной bisa не melihat успевают. dengan mata Я буду kepalanya тогда sendiri. постараюсь говорить Ya, помедленнее. saya akan coba untuk А, bicara sedikit Что lebih же, lambat. Mohon то, что maaf сказал kepada para Сергей, penerjemah. вы видели, Tapi untuk что merangkum apa действительно yang tadi год у нас disampaikan oleh 2023 Sergey, был рекордным. pada tahun 2024 год 2023 kita мы с memecahkan вами rekor, тоже начали dan di крайне tahun активно. 2024 У sendiri нас saya с rasa вами kita есть juga та mulai цифра, untuk да, semakin сколько aktif. средств необходимо перевести, Jadi чтобы sudah ada beberapa Дмитрий capaian Александрович Дурилев yang ее kita озвучивал, berhasil демонстрировал capai, сметы. В общем-то, это вот dan наша цель, да, и исходя из этого сегодня мы ada все berbagai macam планы breakdown juga yang выстраиваем. terjadi. При этом Dan dari situlah kemudian kita помимо juga того, akan что нам menyiapkan с вами rencana нужно kita. привлекать Selain финансирование, itu, нам еще нужно и kita juga готовиться harus mendapatkan непосредственно к pembiayaan tambahan. завершению этого Dan финансирования. kita juga perlu Это включает в себя самые mempersiapkan diri разные работы. И если untuk говорить про nanti те работы, bagian которые всех интересуют, это, finalisasi конечно keuangannya. же, внутренняя биржа и акционирование. Jadi pastinya Скажу пару ini слов nanti о том, akan что bersifat сейчас здесь internal, происходит. dan kita juga perlu Что berkorespondensi касается dengan bursa внутренней saham биржи, tentunya. здесь без изменений, да. Постоянно про это спрашивают, ответом всегда Kemudian один, terkait dengan что internal внутренняя dan биржа juga будет bursa saham, запущена с завершением pertanyaannya tetap sama финансирования. sebetulnya. Ну, по крайней мере, мы это так Ini nanti называем. akan Конечно, difinalisasi juga. это по факту приостановка продаж новых инвестиционных Dan долей. sebetulnya При ini этом juga люди будут berkaitan dengan продолжать kapan платить свои расходы. kita akan berhenti Но menjual saham. это, новые доли у компании уже Dan купить sebaliknya, будет нельзя. biaya Продается только instalasi тогда, juga когда мы akan terus соберем dibayar, необходимую сумму, tapi да, nanti akan ada которую saatnya di точно mana Дмитрий kita Александрович berhenti Дурилев menjual говорил. saham tersebut. И внутренняя биржа Kalau как nanti раз-таки misalnya angka yang запускается ditargetkan sudah для dicapai, тех seperti людей, yang disampaikan oleh которые Bapak захотят Dwinov. участвовать в нашем проекте, Dan но не bagi смогут yang это memang сделать, потому ingin что ikut доли serta уже dalam продаются. proyek, tapi И в этом tidak bisa случае они будут melakukannya karena вынуждены saham nanti покупать tidak lagi доли tersedia у di тех, bursa у saham. кого они уже есть, то есть Apabila у вас, demikian, да, у maka действующих mau tidak mau инвесторов. hanya И bisa именно membeli эту dari платформу sesama мы pemilik и saham atau yang sudah предоставим menjadi своим investor. Dan инвесторам и platform партнерам. ini nanti akan А, disediakan kepada para Здесь нам нужно investor будет также dan juga дополнительно para проработать mitra. нашу юридическую схему, получить Lalu некоторые kemudian kita juga разрешения. perlu И finalisasi касательно kerangka того, hukumnya. что Jadi некоторые спорят, kita perlu может mendapatkan ли izin yang ВАК это sesuai. делать, как там позволяет Dan эта mungkin лицензия. ada Я juga могу yang сказать, что berargumen мы apakah будем ini получать bisa новую лицензию, будем dijalankan atau получать tidak, новые bagaimana разрешения в dengan связи с masalah этим. perizinan, dan И сейчас seterusnya. мы этим вопросом Nanti kita akan занимаемся. dapatkan Поэтому perizinan dan сейчас juga lisensi baru, предварительно, dan itulah yang обсуждать это, sedang наверное, kita смысла нет. upayakan saat Это ini. можно будет обсуждать, когда мы Dan определимся saya rasa до конца kalau misalnya kita bahas схему. saat Но ini наш masih уже kurang вопрос, просто sesuai, нам до конца ее tapi доработать. mungkin kita bisa И lakukan тогда мы ее nanti публично сможем saat kita представить, вы sudah с ней ознакомитесь, memutuskan у вас будет modelnya seperti больше apa dan понимания того, seterusnya. как будет этот Lalu kemudian механизм функционировать. kita dalam И hal здесь ini очень juga akan bisa интересно, mendapatkan заметьте, и gambarannya с точки seperti apa, зрения termasuk juga юридической. mekanismenya seperti apa, Главное, dan что juga важно dari понять, sisi что hukum биржа, seperti apa. главная ее Yang цель paling penting это untuk возможность dipahami adalah продавать untuk bursa доли saham друг sendiri другу, да, yang либо pasti покупать
ini memberi kita kesempatan juga untuk jual beli saham antar para pemegang saham. Misalnya apabila Bapak Ibu ingin menambah jumlah kepemilikan saham. Dan tentunya ini penting sekali untuk dilakukan. Dan terkait dengan masalah aksi korporasi, sebetulnya dalam hal ini juga menjadi tugas utama kita, yaitu untuk melakukan langkah pertama. Kita harus melakukan update dari daftar pemegang saham. Dan dalam hal ini, kita juga perlu melakukannya dengan baik. Dan kita perlu siapkan juga fungsionalitas dari personal account seperti apa. Dan nantinya Bapak Ibu akan bisa melihat platform tersebut. Kalau misalnya nanti Bapak Ibu mau menambah dokumen-dokumen yang dibutuhkan dan seterusnya. Misalnya nomor NPWP. Ini perlu dilakukan agar Bapak Ibu bisa mendapatkan saham atas nama masing-masing. Selain itu, Bapak Ibu juga perlu melakukan konfirmasi, verifikasi, termasuk juga untuk data paspor dan seterusnya. Tapi yang pasti kami berusaha untuk memastikan bahwa ini sejelas mungkin untuk Bapak Ibu. Dan nanti juga Bapak Ibu akan upload dokumen dan nanti akan diberi pilihan khusus juga. Jadi silakan nanti untuk menuliskan jumlah saham yang ingin Bapak Ibu perjualbelikan untuk Solar Group. Dan begitu pula komponen-komponen apakah yang ingin Bapak Ibu pertahankan dalam Solar Group. Jadi sudah cukup sering kita bahas dan ini menjadi bagian dari manajemen dan juga operasionalisasi dari perusahaan ini. Saat ini ada sekitar 650 investor dan sebagian kecil mungkin tidak tinggal di Rusia. Oleh karena itu, kalau ingin mendapatkan saham atas nama mereka, mereka mungkin akan mengalami sedikit kendala atau mungkin mereka akan merasa bahwa dia yang dibutuhkan mahal sekali karena mereka juga bekerja sama dengan notaris dan seterusnya. Dan nantinya mereka lah yang akan memutuskan juga. Ini tidak wajib untuk dilakukan, tapi kalau diperlukan, ini bisa menjadi salah satu pilihan. Dan Solar Group nanti anggaplah dari sekitar 45%, maka akan sekitar 10 hingga 25% akan menggunakannya. Dan Solar Group nanti juga akan memegang saham mereka. Dan Solar Group hanya bisa melakukannya apabila ada izin ataupun instruksi dari yang lainnya. Anggaplah misalnya untuk mengalihkan saham. Nah, untuk dividen akan diterima oleh Solar Group. Kemudian setelah itu akan didistribusikan antar para pemegang saham. Jadi ya pasti skema ini disambut dengan baik dan memang ini juga diminta oleh para investor asing. Dan saya rasa ini juga akan menarik bagi investor di Rusia. Jadi silakan nanti Anda bisa pilih dan Anda pada saat yang sama juga bisa mengubah pilihannya. Dan nanti setelah itu Anda juga bisa mendapatkan saham tersebut dan bisa dibuat agar atas nama Bapak Ibu. Dan instruksi tentang cara melakukannya, petunjuknya, dan seterusnya juga nanti bisa diakses. Jadi nanti saya rasa ini akan cukup simpel dan Bapak Ibu kemungkinan tidak akan menghadapi kendala. Ini akan kita lakukan sekarang dan kalau nanti misalnya Bapak Ibu sudah mencari dokumennya dan seterusnya, nanti silakan ya. Tapi yang ingin saya sampaikan tentunya adalah bahwa dalam hal ini mungkin ada yang bisa diperjualbelikan dan nanti silakan juga untuk nantinya Bapak Ibu menjadi pemegang saham sepenuhnya. Misalnya 50%, 50%. Dan kita paham bahwa ada banyak pertanyaan terkait hal ini. Ada beberapa investor yang mungkin
akan пока что bertanya менять. tentang И, cara скорее melakukan всего, tersebut. вы Jadi ini сможете его adalah поменять pilihan до Anda. момента, Pilihan Anda когда bisa начнется diubah реорганизация самой компании hingga Supermatch. Поэтому saat сегодня вы будете выбрать, organisasi например, 50 на performance 50. itu nanti. Нам это Jadi будет contohnya тоже Anda bisa полезно, memilih чтобы skema оценить вообще настроение 50%. инвесторов, да, Dan ini оценить juga ту работу, bermanfaat bagi которую kita. необходимо будет проделать, потому что она в том или ином Jadi случае, она будет pekerjaan harus для нас тоже diselesaikan различаться. И у нас будет dan некоторая mungkin akan статистика. berbeda Мы вам ее bagi тоже kami. покажем, чтобы вы Dan понимали akan вообще, juga ada куда beberapa склоняются statistik те или tertentu иные dan kami группы akan их tampilkan стран. untuk Anda agar Anda Но, как я memahami сказал, apa еще yang можно будет atau подумать, pendapat передумать masing-masing и orang dari окончательно misalnya dari setiap принять negara dan свое Anda akan решение. bisa mempertimbangkan atau juga А, mengubah pikiran Anda Функционал у нас dan уже mengambil готов. keputusan akhir Сейчас Anda. мы хотели на самом деле запустить его еще в Kita конце sudah membahas января, tentang fungsionalitas но, tadi, судя по dan всему, sekarang он kami будет akan запущен в luncurkan pada феврале. akhir Januari. Почему? Потому что Sebenarnya itu rencana, потребовалось tapi нам sebenarnya больше sekarang akan времени на diluncurkan di bulan проработку Februari. некоторых юридических Karena деталей. kami membutuhkan lebih banyak waktu В untuk особенности это menyelesaikan касается beberapa различных aspek стран. Стран у legal, нас khususnya много. yang И для berhubungan того, dengan чтобы инвесторам negara предоставить tertentu, сразу актуальную dan информацию, untuk чтобы мы тоже bisa максимально agar были в ней уверены investor bisa и memberikan перепроверяли informasi yang ее в relevan, различных sehingga источниках, kami bisa benar-benar yakin консультируемся dengan с mereka. различными Jadi kami юристами, memverifikasi berbagai консультируемся sumber с dan kami регистраторами, как berkonsultasi раз, dengan которые berbagai pengacara занимаются dan переоформлением этих juga акций, да, terkait и pendaftaran получаем общую картину, с которой работаем. dalam Дальше hal весь shares процесс ini. движется, Dan jadi kami и mendapatkan я gambaran думаю, besarnya. что этот Jadi ini процесс для berarti нас, bahwa kita то akan есть terus то, что мы melangkah начинаем maju формировать реестр, это dan очень интересно и с bahwa точки зрения kami инвестора, mulai да, потому что melakukan pendaftaran ini мы menarik этим untuk шагом investor демонстрируем, что мы karena pada tahap начинаем ini работать в этом kita направлении, работать mendemonstrasikan kepada проактивно, mereka bahwa потому что kita время это mulai действительно bekerja menuju пришло. arah Проект tersebut действительно находится в dan той sekarang стадии, waktu yang tepat когда dan это sudah уже waktunya не untuk mulai melakukan преждевременно, hal itu. да, Dan когда proyek уже ini действительно khususnya нужно di делать. tahap С tertentu другой стороны, это mungkin bukan для prematur, кого-то это ini sudah и waktunya ada отличный kita маркетинг, melakukannya. да, в особенности для тех, кто Tapi проект продвигает. Это ini bisa тоже menjadi очень marketing yang baik интересная новость, untuk mereka которой yang mencoba можно mempromosikan поделиться. proyek tersebut. Jadi ini Все остальное идет hal своим yang bisa чередом. dibagi. Мы продолжаем проводить очень Dan большое yang количество lain, мероприятий, конференций, seperti yang kita вебинаров. adalah kita У melakukan нас sejumlah сейчас event atau подключилось acara dan несколько webinar новых dan juga сотрудников, konferensi. которые Kita должны baru saja помочь нам увеличивать merekrut и beberapa объем karyawan baru yang инвестиций, harusnya помочь нам membantu доносить kita корректную untuk информацию до mendorong инвесторов о том, что investasi происходит в dan проекте, untuk потому что это membagikan напрямую informasi yang тоже tepat влияет di antara para на investor то, как tentang будет apa yang sedang berlangsung платежеспособность dalam проекта, proyek. да. Karena ini juga Я, berdampak например, pada о каких bagaimana людях я говорю. В orang частности, у membayar нас сейчас installment-nya. появился маркетолог Apa yang Валентина. misalnya Многие партнеры уже kami с baru ней saja общались, menerima и pakar да, инвесторы общались. Вот сейчас pemasaran мы yaitu в течение Valentina. демонстрируемых Dan нам banyak бесед investor dan общаются partner с yang telah партнерами, с инвесторами, и там как раз Валентина тоже berkomunikasi была. dan jadi И sudah сейчас она mendemonstrasikan. активно Jadi saat kami занимается berbicara нашим dengan личным partner dan кабинетом. Уже investor dan есть Valentina juga ada di sana. положительные Dan результаты, saat ini saya sedang и bekerja их можно dengan увидеть на цифрах. tim personal account Вы kami. знаете, Kami что у telah нас menerima beberapa hasil многие yang positif. партнеры продолжают активно давать Jadi kami рекламу, juga sudah mulai bisa melihat и beberapa angka когда dan люди ada попадают в beberapa личный partner yang кабинет, то есть они berperan aktif сначала dalam видят форму mengiklankan. регистрации. И Jadi вот сейчас там с pertama помощью Валентины мы mereka изменили melihat форму formulir регистрации, registrasi изменили dan karena некоторые другие berkat настройки. Valentina kami Некоторые, mengubah когда formulir то, что pendaftaran dan видит kami juga клиент, mengubah когда beberapa попадает setting. впервые в нашу систему. И у нас, например, Jadi очень заметно apa выросла yang конверсия. То есть из тех, кто jadi переходит на misalnya наш сайт dalam после sistem рекламы kita, в jadi личный ini kan кабинет, benar-benar mengubah и те, кто konversi потом kita. Mereka регистрируется. yang То есть masuk ke такие website kita первые untuk положительные mengiklankan dalam akun pribadi dan kita bisa lihat siapa yang цифры, mendaftar данные у нас setelahnya. уже есть. Так что Jadi kami sudah надеюсь, menerima что banyak Валентина еще data больше atau всего angka-angka проявит positif. и поможет Dan нам saya harap улучшиться в тех Valentina или иных деталях. akan Также akan недавно мы переработали memperbaiki lebih lanjut. систему как бы работы с партнерами. У нас там появилось несколько сразу Kami новых juga людей. В частности, memodifikasi вы, наверное, sistem знаете, что на kerjanya данный dengan момент уже partner kami. Сергей Kami Сивченко, merekrut да, orang-orang baru последний dan seperti Anda месяц, и tahu, так оно будет дальше, Sergei занимается развитием Cipyangka партнерской bulan сети, lalu да. Он работает с национальными dan партнерами, и там тоже мы kedepannya mengembangkan проводим различные jaringan модернизации, kemitraan которые dan считаем ia bekerja эффективными. dengan Я уверен, mitra что тоже это nasional нам dan поможет juga для proses дальнейшей работы. modernisasi dan dia Потому что lihat ini semuanya у нас efektif dan сейчас akan membantu kita mengembangkan очень pekerjaan kita ke хорошие depannya. результаты там
Saat ini kita mendapatkan hasil yang sangat bagus di Vietnam dan negara-negara lain. Dan saat ini tugas utama kita adalah untuk memperluas di negara ini dengan cara yang membuat kita bisa mendapatkan mitra nasional yang baru. Inilah orang-orang yang dapat mengembangkan proyek bukan saja di seluruh negara, tapi juga di beberapa kota tertentu. Jadi semacam perwakilan di sana. Dan yang bisa membantu kita untuk tetap produktif dan menarik lebih banyak investasi dari berbagai kawasan. Karena kita mengkaji dan mengevaluasi setiap konferensi dan kita bisa lihat apa yang berlangsung, lalu apa hasil yang didapatkan. Ini ya sesuatu yang berhasil kita lakukan. Dan ini sangat penting, itu sebabnya ada sistem mitra yang melakukan konferensi. Itu sebabnya kami mencoba memperluas jaringan kami. Dan kami juga mendapatkan atau merekrut lebih banyak spesialis. Yang kami bekerja dengan seseorang bernama Arina, dan ia akan diperkenalkan kepada Anda. Arina menunjukkan hasil yang sangat bagus di perusahaan sebelumnya. Dan ia bekerja di sana dan dia mempromosikan program kemitraan. Dan berkat Arina, jaringan grup itu tumbuh 30 kali lebih besar. Jadi beliau adalah seorang pakar profesional. Dan kami setuju bahwa ia akan bertanggung jawab untuk cakupan tertentu. Dan jika dia melakukannya dalam waktu tertentu, maka kami akan terus bekerja dengannya. Tapi harap diingat bahwa kami tidak pernah memperkerjakan orang secara tidak sengaja. Jadi misalnya tinggal ambil saja orang dari pinggir jalan. Jadi orang-orang yang bekerja tapi tidak bisa dinilai itu tidak pernah kami lakukan. Kami merekrut beberapa orang dalam 2 atau 3 bulan mereka sudah bisa menilai mereka. Jadi kita bisa mulai menerima investasi. Jadi ini suatu fakta dan itu sangat baik sekali. Jadi kita punya banyak sekali spesialis saat ini. Dan nanti kita akan bisa melihat hasil pekerja mereka dalam waktu dekat. Dan kita akan lanjutkan di bulan Februari, kita akan melakukan beberapa konferensi. Ada juga beberapa hari libur. Dan Sergei membuat beberapa kampanye. Misalnya di Vietnam mereka akan ada tahun baru dan mereka akan ada libur panjang. Dan juga kita akan punya kampanye aktif yang didedikasikan untuk tahun baru ini. Dan juga ada acara di Afrika, di India. Jadi kami bekerja keras agar bisa mencapai tujuan bersama kita. Jadi teman-teman, sekali lagi, Anda juga bisa mengajukan pertanyaan Anda dan saya akan lanjutkan ke tugas utama kita yang membuat kita atau tujuan kita bertemu di sini. Ini adalah lotre undian mobil. Dan saya ingin ingatkan kepada Anda, untuk melakukan atau mengadakan kita sudah mengadakan lotre seperti ini belum lama ini. Dan kami juga memberi undian sepeda motor. Jadi ada juga motor khusus. Dan di China ada produksi yang baik di sana, dia memberikan super baik dan kami memutuskan untuk mengambilnya dan memberikannya sebagai undian. Dan memang ternyata sukses. Harap ingat juga bahwa kami memberikan sepeda motor oleh Andy Ovo. Saya rasa ternyata orang suka dengan hasilnya. Jadi bulan-bulan lotre itu kita mendapat lebih banyak orang lagi yang berperan serta. Kami tidak bisa bilang ini hanya tentang lotre. Tentu saja ini karena hasil yang didapatkan karena berbagai faktor. Dan orang bisa melihat bagaimana proyek-proyek semakin berkembang dan apa hasil yang kita capai. Dan mereka meyakin dan percaya pada proyek itu. Jadi ada
Ha- Но Hal-hal такие yang benar промо, они meyakinkan bagi тоже mereka. однозначно работают. И самый Jadi такой масштабный promo seperti промо itu мы memang решили benar-benar запустить berhasil. осенью Dan 2023 itu года. promo Вы terbesar, maka помните, что у kemudian нас kami было putuskan untuk 3 melanjutkan di bulan gugur, этапа. musim В gugur каждом этапе мы 2023, kami разыгрывали melakukan 3 tahap за первое dan место байк и jika Anda инвестиционный ingat, доллар. kami setiap tahap kami melakukan Также у нас undian. было еще Yang несколько pertama itu десятков baik призовых мест, где dan люди уже juga получали investment просто share dan инвестиционные juga ada доли. beberapa hadiah При lain этом, bagi mereka yang baru помните, что мы menerima там не investment share рассчитали mereka. некоторые условия, да, Selain один itu, инвестор у нас Anda выиграл juga слишком ingat много bahwa долей, kita salah menghitung и мы это beberapa тоже сразу kondisi. увидели. Salah satu Многие investor спрашивали, yang ну что ж вы не memenangkan доглядели, terlalu надо banyak было hadiah. подарок отдать кому-то еще, вы Lalu же orang видите, tanya, что и так mengapa у него много долей. Anda melakukan Ну, itu? здесь Harusnya Anda berbagi hadiah ini kepada orang lain. Karena orang ini sudah menerima banyak выключили звук. investasi Кто-то выключил у меня звук, наверное, надоело, atau что я много investment говорю, stake. пора переходить к розыгрышу. Ada А, yang mau mematikan suara saya, ada yang benar Выиграл bosan dengar много долей, saya. да, и говорили, что, Sekarang наверное, waktunya стоило untuk masuk подарок ke отдать кому-то undian. еще, Jadi потусовать ada какие-то banyak результаты. investment stake Но di мы как бы sana сразу сказали, что результаты dan мы никакие gagasannya не adalah потусовываем. Если этот harusnya человек hadiah itu выиграл, diberikan kepada он orang выиграл. lain. Ну и тем более Tapi выиграл вполне ini ada заслуженно, действительно sistem itu проинвестировал benar-benar очень transparan, orang itu крупную сумму. menang При этом walaupun мы потом поменяли investment условия, да, мы stakes-nya поставили лимит на то, что memang itu максимальное memang количество долей, miliknya. которые можно выиграть. Dan kami И juga также эту menetapkan информацию batas pada опубликовали. jumlah Обязательно maksimum нужно было ее видеть. investasi atau investment shares yang Человеки, bisa которые dimenangkan. Kami выигрывали juga в mempublikasikan одном из informasi tersebut. 3 раундов, Dan orang-orang yang эти люди выходили memenangkan в финал, финальный розыгрыш. itu, Также выходили в финальный розыгрыш те, кто mereka sampai ke final. попадал в топ-100 по Dan количеству pada тех undian самых final, лотерейных билетов. ada orang-orang Все эти yang benar люди sampai ke top у нас 100 сейчас находятся в списке, да, dalam в hal хорошем jumlah списке. Я tiket сейчас вам его lotre yang dibeli. пришлю, чтобы вы могли увидеть, Jadi что у нас sekarang такой saya за akan список kirimkan получился. daftar kepada Anda Единственное, sehingga Anda что bisa у melihat нас тут есть несколько списков, у apa меня yang есть список kami со всеми dapatkan. контактными данными, его я показывать не буду. Также у Kami меня есть juga punya список, daftar orang yang где данных saya juga вообще punya никаких daftar нет, кроме номера купона, dan tidak punya ID data, клиента tidak ada data страны pribadi di и situ. даты получения этого Jadi купона. misalnya hanya ada data Я tentang сейчас nomor kupon, ID, dan negara, этот документ пришлю dan di вам в mana Google, kupon itu чтобы вы dibeli. могли посмотреть, Saya akan kirimkan dokumen ini kepada Anda, чтобы sehingga Anda у bisa вас было lihat. полное понимание, что вот именно по этому списку сейчас мы будем Jadi разыгрывать. Anda bisa memahami Так, тут у меня sepenuhnya. почему-то... Вот, посмотрите, видно ли всем ссылку, которую я Jadi прислал. silakan Напишите, lihat если вы видите, потому что jika Anda bisa lihat tautannya. когда Saya кому tidak tahu apakah Anda отправить, bisa lihat, вроде я отправил не в личку кому-то, да, в общий чат. karena sepertinya saya baru saja kirimkan ke grup chat, bukan saja kepada Так, seseorang ну, tertentu. что-то пишут, но пишут не на русском. Не знаю, смогли ли Saya bisa зайти. lihat beberapa pesan ditulis bukan dalam bahasa Rusia. Так, ага, супер, спасибо. Да, коллеги, переходите, смотрите. Jadi rekan-rekan, Этот jika список, в ikuti общем-то, tautannya dan lihat вы можете увидеть dokumennya. тут количество билетов. И еще раз напомню правила, Anda да. bisa То lihat есть di в sana финал у sejumlah нас tiket, выходили озвученные dan ранее saya ingin по ikatkan apa категории aturan yang kita участников лотереи, да, lakukan. победителей, Jadi кто untuk что. final, И kita все их билеты, sebelumnya которые telah они mengumumkan получили, peserta мы loteri top перенесли 100 в dan финал. semua То есть, tiket yang соответственно, у кого mereka больше билетов, у тех и beli, lalu больше mereka masuk ke шансов final. выиграть. Здесь Kemudian именно mereka такие yang были punya lebih условия. banyak И tiket многие itu инвестировали punya как раз таки kesempatan lebih больше, tinggi untuk чтобы menang. получить как можно Itulah больше этих syaratnya, самых dan banyak билетов orang yang berinvestasi и lebih banyak увеличить agar mereka свои bisa mendapat шансы lebih banyak на tiket. победу. Что мы здесь Dan видим? juga Ну untuk еще meningkatkan в январе kesempatan те, menang. кто вышел в финал, Apa yang bisa могли kita lihat di sini, продолжать dan di bulan инвестировать в Januari, ноябре и зарабатывать mereka yang masuk ke дополнительные final купоны. bisa Вот, terus например, те, кто в berinvestasi di финал не bulan вышли, Januari если они dan инвестировали в mendapatkan kupon январе, они tambahan. купоны уже не Contohnya, получали. И здесь, смотрите, плюс mereka конца misalnya вы можете investasi увидеть, di Januari, mereka что у tidak нас lagi есть menerima kupon. номер Dan di купона, kolom yang дата berbeda его itu Anda bisa получения, lihat какой раунд, ada nomor kupon, ada tanggal номер pembelian, самого купона, номер по порядку и номер самого купона здесь тоже есть, ID пользователя есть, nomor страна есть. kupon,
Zaidyte dan juga ID ознакомьтесь. pengguna И сейчас вы negara. можете обратить внимание, что у нас сколько лотерейных билетов там. Dan Лотерейных sekarang билетов у нас с вами 42 Anda bisa lihat ada berapa tiket lotre yang Anda miliki. лотерейных Jadi di sini билетов, misalnya ada 40. вышедших в финал. Вот такая вот у нас большая Jadi kita получается цифра. punya sekitar И 42.986 наши tiket победители? lotre. Jadi Выиграют angka ini они sangat besar. автомобиль. Да, практически как в Apa yang поле bisa чудес. didapatkan Давайте я oleh сейчас pemenang? посмотрю, Mereka bisa покажу вам, memenangkan mobil. как этот Dan автомобиль sekarang у нас saya akan выглядит. lihat, Напомню вам. saya ingin tunjukkan Надеюсь, вы видите seperti мой apa экран. tampilan mobilnya. Вот такой вот Saya harap автомобиль. Anda bisa Это melihat автомобиль layar saya. Чанган. Да, он китайского Ini adalah mobil производства, kami. но все же он Ini adalah электрический. Shangan И я думаю, что dari тот Tiongkok, человек, tapi ini который adalah его kendaraan выиграет, listrik. он будет Dan максимально orang yang счастлив. akan И я memenangkan надеюсь, что он mobil даже ini не будет akan отдирать benar-benar эти senang. наклейки, Dan saya harap которые наклеены на машину, ia продолжит tidak рекламировать akan Solar Group, может быть, наклеит на него что-то из Sovelmash, и menghapus это stiker в том dari числе mobilnya. продолжит работать как отличная Bahkan реклама. juga А здесь вы menambahkan видите также hiasan байк, atau да, который мы stikernya. разыгрывали Dan в ini каждом bisa туре. menjadi Вот как раз такой media байк iklan получил yang baik. Dan ini победитель. juga И в этом baik yang байке уже есть diberikan электродвигатель с kepada semua технологией pemenang. совмещенных обмоток Di Славянка. baik Те ini juga самые ada двигатели, motor elektrik которые yang выпускаются Виктором dari Арисом. Slavianco, Сейчас покажем, dan как motor itu автомобиль у нас dibuat oleh выглядит в Victor Iris динамике. dari Tiongkok. Вот такой автомобиль Seperti ждет ini tampilan своего mobilnya. часа, ждет своего владельца, и прямо сейчас мы Jadi узнаем, mobil кто же у ini нас выиграет этот menunggu замечательный приз, pemenangnya. и подведем такой итог под этой большой Dia промо-акции, menunggu которую мы pemiliknya untuk делали. datang dan mengendarinya, dan kami akan Что мы finalisasi попробуем еще с вами сделать? Сейчас мы с вами увидим победителя bagian и dari попробуем kampanye с ним ini. Lalu связаться. apa lagi? Попробуем сделать так, чтобы он появился Kita у akan нас в segera Zoom. melihat pemenangnya, И, dan может быть, kita akan получится взять у mencoba него menghubungi некоторое pemenangnya. интервью. Если Lalu это будет membawa иностранный orang победитель, itu dalam то rapat мы Zoom, bahkan воспользуемся mewawancari нашими orang tersebut. переводчиками, да, и с помощью Dan ini переводчика adalah, поговорим. Если misal кто-то из jika России, pemenangnya тогда dari luar переводчик. negeri, А maka kami может akan быть, menggunakan это interpreter вообще будет kami. человек, Kami punya interpreter kami di который sini. находится Mungkin сегодня здесь. orang Что, друзья, yang если честно, ada di я sini даже сам bersama волнуюсь, kita мне hari интересно, ini. кто выиграет. И Jadi saya как мы будем ingin с tahu вами это sekarang, делать. Вот скажите, dan juga sedikit gugup, saya ingin tahu siapa yang видно akan ли memenangkan. сейчас Jadi bagaimana рандомайзер? kita Вот akan melakukan такую программу мы можем pemilihannya? использовать. Ada, bisa lihat Что это pengacak за ini. программа? Anda lihat program Давайте ini. ее Program apa ini? перезапустим. Что это у нас за программа? Эта программа Jadi генератор bagaimana dengan случайных program ini? чисел. Ini То есть adalah она program совершенно khusus случайно yang выбирает menghasilkan заданное angka acak. значение Jadi в ini том adalah коридоре, в котором мы с вами program yang учили memilih указывать. angka Да? secara acak У нас berdasarkan beberapa получается ketentuan yang telah kami сейчас tetapkan. сколько? 42 тысячи, Contohnya, да, 900, по-моему, было kami punya 86. lebih dari 42.000, купонов. hampir Вот сейчас я 43.000 демонстрирую список, kupon. да. Вы можете видеть Dan sekarang saya примерно то akan же самое, tunjukkan что я daftar скинул вам, ссылку kupon. выслал, да. У меня здесь тот же I- список, только здесь еще есть Ini имя, serupa dengan apa да, yang baru saja saya добавлено к kirimkan этому tadi. списку, чтобы мы Di сразу sini смогли увидеть с вами kita победителя. punya На что можно nama-nama обратить yang telah внимание? ditambahkan ke daftar. Jadi kita bisa Посмотрите, langsung melihat какое большое pemenangnya. количество у нас, во-первых, Jadi участников, yang sekarang и какое ingin большое количество Anda стран. lihat Да, adalah, Россия, tolong lihat Вьетнам, ada Индия, begitu banyak Германия, peserta. только что видел, Dari Болгария, berbagai вот negara. Индия, Ada Jerman, Индонезия, Vietnam, Bulgaria, так, Беларусь. Indonesia, Вот видите, из России Belarusia, очень много, да? Вот у кого-то dan juga banyak из orang dari России Rusia большие juga ya. шансы выиграть. Так, Jadi Rusia Россия, mungkin Россия, mendapat Россия. kesempatan Ну, на besar самом деле так untuk представить menang. очень Jadi banyak тяжело. orang dari Вот Rusia di видите, sini. какое у нас большое количество людей. Dan ternyata memang sangat Просто sulit untuk очень большой список. melihat semua isi daftar ini karena ada begitu banyak Так, orang. и сейчас Dan уточняем sekarang общее количество. Вот, смотрите, друзья, мы видим номер по порядку, да, то есть у нас разные столбцы. kita И akan lihat первый angka столбец у tepatnya. нас Ini именно bisa lihat di sini порядковый номер. ada Как распределены urutannya, купоны? Купоны dan распределены ini по angka дате их urutannya, получения. То есть вы bagaimana можете kupon увидеть, что didistribusikan. Jadi ini первый didistribusikan купон, berdasarkan который у tanggal нас pembelian. вышел в финал, Anda был bisa куплен lihat 30 kupon pertama yang 09, dibawa да, masuk atau masuk ke сентябре. final dibeli pada bulan September. А последний Jadi купон, di bulan который у September. нас вышел в финал,
был куплен Андреем из Dan kupon yang России, да, terakhir и произошло это dibeli вечером oleh Andre dari 31 Rusia. января. То есть как раз Dan тогда, ini когда dibeli pada те, malam кто уже hari вышел в финал, tanggal то есть 31 это видно, как Januari. 4-й раунд идет, да, могли продолжать Anda bisa инвестировать lihat, и зарабатывать дальше jadi di новые ronde pertama купоны, тем mereka terus самым investasi увеличивая dan свои mereka шансы на terus победу. mendapatkan kupon baru. Jadi Так, ну kesempatan mereka что, untuk menang lebih banyak. ответственный момент, да, у нас Jadi 42 986. sangat menarik. Здесь нам нужно Dan ada ввести lebih dari 42.000 peserta. 42 986. Jadi ini akan kita Соответственно, циферка 1. tuliskan ya jumlah pesertanya Так, berapa. ну и остается Dan нажать кнопочку «Сгенерировать». dalam hal В ini принципе, silakan это untuk все. nomor 1 dan seterusnya. Ну что, друзья, давайте Mari так и kita сделаем. tuliskan angkanya. Еще раз посмотрим на наш Kita список. coba untuk Да, lakukan. видите, как у нас Kita много coba lihat людей. ya Еще раз daftarnya. проверяю конечное число, потому что Ada до сих пор banyak волнуюсь. sekali ya Сейчас, думаю, просмотрю, namanya. что-нибудь ошибусь. Saya coba cek Так, ну вроде да, 42 untuk memastikan 986. tidak ada yang terlewat. Сейчас тоже. Вот, что уже слетело. 42 986. Так, и вот такой, значит, 42 тысячи купонов на всех тех участников, Ada которые у нас вышли в финал. 42.000 Ну и kupon. давайте посмотрим. Давайте Jadi узнаем semua счастливчика, peserta который yang у нас sampai di выиграет tahap автомобиль final. от компании Solar Group. Dan sekarang kita lihat ya Посмотрим, siapa кому yang сегодня akan улыбнется memenangkan удача. mobil Покажи. dari Solar Group. Так, это у нас 1202. Ну что, Baik, давайте сейчас вы можете на самом деле 1202. сами уже зайти в тот список, который Coba у kita вас lihat. есть, и посмотреть, кто выиграл Coba kita автомобиль. lihat di daftarnya siapa yang menjadi Этот чат у pemenang нас идет в самом dan начале, siapa yang участник memenangkan первого mobil. раунда. И зовут его Евгений. Так, ну что, Yevgeny yang вопрос memenangkan mobil. первый. Здесь ли у нас Евгений? Может быть, он сейчас Yevgeny смотрит эту apakah трансляцию. bergabung Евгений, saat ini? если ты трансляцию нашу Apakah видишь, sedang bergabung di Zoom? еще раз проверяем, 1202. Здесь у нас Baik, kita порядковый coba номер, вы видите, да? 1202. Порядковый номер 1202. Первая колонка. Все вроде бы правильно. 1202. Так, я пока Sepertinya отключусь с sudah экрана. betul. Сейчас я найду, значит, ту табличку, где у меня есть контактные данные. Посмотрю, кто у меня идет под номером Saya akan 1202. coba buka tabel dengan nomor kontak. Так, Евгений Мешков, да, фамилия. Yevgeny Mishkov, Инвестор из России. investor dari Его номер и его Rusia. почту. Сейчас мы попробуем с ним связаться. Я так Email понимаю, что dan вы не nomor здесь. telepon Евгений, beliau если ты здесь, ada di sini, молодец. jadi kita akan coba Напишите, untuk hubungi. пожалуйста, в Zoom. Sepertinya tidak sedang bergabung di Zoom saat Да, ini, в tapi чат. kalau misalnya Yevgeny sedang bergabung di Zoom, mohon sampaikan sebuah pesan Ну, а мы melalui пока за chat. вас порадуемся. Так, я сейчас отправлю контакты. Мгм. Dan sembari menunggu, Ну что, друзья, победитель. saya akan coba Найден. untuk Надеюсь, hubungi. что сейчас мы с ним свяжемся. Jadi kita sudah Как мне ambil undian сообщили, untuk сейчас pemenang до utama. него попробуют дозвониться Nanti kita akan coba наши hubungi сотрудники Yevgeny. контакт-центра, и они пригласят его Jadi сюда saya на baru нашу saja трансляцию diberitahu для juga того, bahwa чтобы tim мы могли akan вместе с berusaha вами его menghubungi поздравить. Yevgeny Мы сегодня dan тоже уже обсуждали, mereka akan каково mengundang будет этот звонок. Yevgeny juga untuk Представляете, terus человек bergabung di Zoom участвовал agar в kita игре, bisa звонили: «Здрасте, вы выиграли menyelamati автомобиль». beliau. Давайте мы сейчас подключим вас к прямому эфиру. Звучит как будто какой-то Jadi телефонное Bapak Ibu bisa мошенничество, да? bayangkan saat misalnya Вот. Bapak Но на Ibu самом деле sedang действительно menunggu это так. pengumuman. Человек выиграл, поздравляем его. И потом мы соберем данные, посмотрим, сколько у Jadi ini него было bukan bohongan купонов. ya. Я сейчас смотрю, Yevgeny у benar-benar него купонов не очень memenangkan много, mobil dan да, yang pasti относительно kami ingin других участников. menyelamati Есть beliau. были участники, у кого купонов гораздо больше. Dan sebetulnya jumlah kupon yang Поэтому, beliau знаете, иногда pegang удача, tidak terlalu она banyak ya dibandingkan dengan зависит просто peserta от lain. удачи, да,
Jadi pesannya adalah bahwa terkadang ini tergantung keberuntungan saja, bukan jumlah kupon yang dibeli. Jadi ini tergantung faktor keberuntungan dan faktor-faktor lainnya. Sekarang terkait dengan prosedurnya, saya akan tuliskan nomor beliau. Готово. Все, отлично. Ждем, пока Евгений объявится. Надеюсь, мы сможем с ним сегодня поговорить. Ну и поздравляю вас. Baik. Поздравляю вас, друзья. Поздравляю вас с окончанием Sekali этого lagi selamat большого, untuk интересного Yevgeny. промо, Mudah-mudahan nanti Yevgeny который bisa был bergabung. подготовлен для всех инвесторов Dan и партнеров selamat нашего juga karena проекта. sudah turut serta dalam promo yang При sudah этом, disiapkan если untuk вы para выиграли investor dan mitra dari несколько proyek. призов Dan в этот kalau раз, misalnya возможно, не в одном раунде, Anda belum не расстраивайтесь, beruntung потому untuk что menjadi в pemenang лотерее dalam очень была salah satu беспроигрышная. ronde, jangan Мы khawatir, специально сделали так, karena saya juga чтобы ingin даже те mengingatkan люди, bahwa которые в ней di принимают sini участие, но kita juga ничего не выигрывают, mengaturnya надо sedemikian rupa порадоваться и agar как минимум получить хорошие инвестиционные siapapun условия, yang которые эта berpartisipasi, лотерея sekalipun misalnya tidak menjadi предлагает. pemenang, Там, masih tetap в частности, bisa menikmати ну, prosesnya экспресс, dan да, tetap когда вы bisa mendapatkan инвестировали, вам misalnya попадал cashback кэшбэк на ваш atau инвестиционный счет, и вы могли этот кэшбэк в дальнейшем использовать для оплаты bisa nanti своих juga просрочек mendapatkan и инвестиционных semacam проектов. saldo Плюс pada возможность rekening того, investasi dan чтобы ini bisa digunakan проинвестировать, juga и untuk многие nanti этой membeli возможностью paket investasi. воспользовались. Большое вам Jadi спасибо за banyak juga участие yang memilih и untuk уверен, menggunakannya. что мы найдем Sekali еще lagi terima много kasih Bapak Ibu, terima им kasih atas waktunya. порадовать, и может Dan быть saya где-то yakin даже bahwa nanti kita засидеть, juga потому akan что bisa подобные лотереи, подобные berjumpa промо, kembali di masa они mendatang действительно зачастую dan помогают memuaskan взглянуть Bapak на Ibu. Karena инвестиции немножко другими lotre dan juga глазами, kampanye seperti и вы ini поймете, akan что tentunya инвестиции membantu настолько juga. серьезные, да, как там в фильмах показывают, люди в пиджаках где-то на Уолл-стрите Dan и так sebelumnya далее. А investasi мы с itu вами mungkin делаем что-то dianggap sebagai hal немножко yang по-другому, делаем serius что-то dan интересное, может seterusnya. где-то по-современному, и мы Tapi действительно sekarang работаем kita не melakukan так, hal как yang lebih остальные, menarik потому lagi. что у нас именно народное финансирование, краудинвестинг. Инструмент, с одной стороны, уже не такой Karena новый, sekarang ada да, crowd потому что investing dan какое-то количество sebagainya. лет он уже отработал, Jadi yang он pasti уже показал свою ini эффективность, juga sudah но, ada конечно, на cukup фоне lama каких-то классических инструментов dan ini juga инвестирования sudah или terbukti привлечения efisien. капитала, если мы говорим про Jadi itu adalah бизнес-проекты, sedikit latar belakang конечно, пока это tentang направление instrumen просто investasi yang можно ada. назвать сильно и быстро растущим. Да, Dan как yang сегодня, там, pasti допустим, различные IT-стартапы, которые там area ini IT-ресурсы, juga которые bertumbuh начинают уже, да, и dengan там sangat уже cepat, sama обогнали seperti этих startup гигантов, IT dan yang которые уже lainnya, работают десятки лет, yang но juga все saat равно ini являются masih все-таки растущими, да, terus направлением растущими semakin membaik dan ну terus все, мне masih пишут, что berkembang yang Евгений, к pasti. сожалению, трубку пока что не берет. Ну, ничего страшного. Мы обязательно Ya, запишем с ним jadi интервью. Pak Может Yevgeny быть, даже sayangnya tidak mengangkat получится как-то telepon, в торжественной tapi обстановке tidak ему masalah, nanti kita akan rekam вручить этот wawancara автомобиль, dengan beliau. чтобы вы увидели, что его эмоции, потому что, Dan pastinya ну, mobil выиграть ini akan автомобиль kami это, наверное, berikan действительно kepada beliau. чудо, да, в жизни, Dan nanti kami akan rekam ya, которое, ekspresi beliau надо, seperti мне apa. просто Karena было бы очень интересно даже где-то menang посмотреть, undian, потому что я помню, apalagi когда я вручал memenangkan байк mobil ini своей kan первой sebetulnya лотереи, semacam он был keajaiban очень ya. рад, потом, когда мы снимали видео, он где-то стеснялся, но понятно, Dan когда untuk видишь, да, lotre когда pertama, ты вручаешь человеку, yang конечно, pasti это очень, saat itu pemenangnya очень juga merasa хорошие senang эмоции sekali, tapi вызывает. juga malu. И Jadi сидел memang ролик, biasanya да, с этим berkecamuk ya, розыгрышем ada тоже berbagai macam мы emosi yang повесим в dirasakan. YouTube, можно это будет распространять, можно будет тоже этим Dan пользоваться. nanti ini Если akan kami это tampilkan juga хотите di YouTube. повод рассказать о проекте, Jadi rekan-rekan потому bisa что bagikan промо juga подобные nanti. зачастую они Dan nanti создаются kita bisa bagikan в том informasi числе juga для tentang людей, кто berbagai активно macam проект promo продвигают. tersebut. Потому что когда ты один раз рассказал про проект, второй раз рассказал, ну, возможно, человек Dan уже tentunya как-то kita juga berharap настроен bahwa негативно, kita не dapat хочет слушать, да? terus Поэтому пришел mempromosikan к нему, proyek tersebut. не уговаривать его там инвестировать или рассказывать про проект, а просто Terkadang рассказать, ada yang представлять memandang автомобиль, negatif, tapi разыграть. sebetulnya Классная новость, интересная. kalau Anda ingin Есть чем meyakinkan поделиться. seseorang,
Anda bisa berikan misalnya contoh bahwa ada lotre yang hadiahnya mobil dan bahwa ada yang betul-betul memenangkan mobil tersebut. Ini bisa menjadi salah satu cara untuk membagikan informasi tentang Solar Group. Jadi Bapak Ibu, sekarang lotre sudah selesai. Kalau ada pertanyaan, silakan untuk disampaikan. Сегодня и иностранные гости, и, возможно, вопросы Dan есть, selain по itu ним juga saat ini можем hadir пообщаться теперь с juga вами. Более rekan-rekan того, dari можете поднять руку, negara да, lainnya. и можем голос Jadi также silakan свой juga kalau подать. misalnya mau raise Поднимайте hand руку, пишите в чат, dan давайте mengajukan пообщаемся. pertanyaan, Может быть, есть silakan ya. какие-то идеи, может быть, есть Dan какие-то bisa juga dengan предложения. menggunakan Можем fitur здесь chat. Barangkali ada ide yang mau dibagikan dan пишите, seterusnya. Silakan. чтобы вам было интересно узнать. А может быть ничего, может быть достаточно было разыграть автомобиль и уже все. Так, я вижу, Jadi есть два mudah-mudahan tadi вопроса. cukup menarik. Иван, если ты здесь, как модератор, дай, пожалуйста, возможность задать Ada вопросы. Я dua так orang понимаю, sepertinya yang это вот sudah люди из raise hand. России, да, инвесторы. Вот Ашок, да, Ашок я помню, поэтому Jadi точно не из sepertinya России. di sini investornya bukan dari Rusia ya. Pak Ashok nih sepertinya bukan dari Так, Rusia. скажите, мне для перевода нужно включить руку. नमस्कार सभी को, सभी साथियों को, सर को, पेवल फिलिपो सर को, और बहुत बहुत बधाई हो जो हमारे विनर हैं. Mohon maaf, saat ini हमारे masih एक menunggu साथ के penerjemahan सहभागी ke हैं, bahasa हमारे साथ के Inggris. पार्टनर हैं, और मैं ये पूछना चाहूंगा कि क्या अब इसके बाद क्या और कोई ऑफर या कोई ऐसा प्रोग्राम कंपनी ने इसके बारे में सोच रखा है क्या? नंबर एक. नंबर दो, कि हमें कोई टेक्निकल नॉलेज के लिए कोई सेशंस की तैयारी कर रखी है कि अगर हमारी चीजों को हम प्रमोट करते हैं, मार्केट में लेके चलते हैं, तो उसमें डिटेल वाइज की मोटर्स हैं, इनकी कॉस्ट क्या है, इनकी हॉर्स पावर क्या है, उनके टेक्निकली डिटेल्स. बस ये दो ही क्वेश्चन है. Первое, что касается промо. Так, я могу просто говорить, да, там последовательный перевод будет. Что касается промо. Сейчас Ya, мы jadi видим завершение pertanyaannya проекта, terkait и dengan мы promo. понимаем, что многие промо, Saat которые ini сейчас proyek hampir действуют, selesai они нам попросту dan не tentunya нужны. ada Потому что banyak сейчас лучшая janji-janji промо yang diberikan. это осознание Tapi всем, saat ini что promo terbaik возможность, adalah окно возможностей, когда вы можете стать частью этого проекта, untuk оно menyadari просто bahwa saat ini закрывается. ada peluang Поэтому мы dan видим, Bapak Ibu что bisa menjadi дополнительные bagian dari proyek промо, tersebut. они больше не нужны. И в Dan скором selain itu, времени мы начнем постепенно отказываться sebentar от lagi всех kita juga промо, akan bisa в том числе тех небольших различных промо, которые есть у нас в личном кабинете, для того, чтобы не дарить kita akan bisa juga более лишний раз untuk кому-то, да, memastikan лучше, чтобы bahwa мы дали поменьше. nanti Выпускалось, в этом ini заинтересованы juga dapat kita и berikan dengan действующие sesuai. инвесторы. Ну Jadi и ini новым terkait juga dengan инвесторам это investasi тоже dan уже seterusnya. нужно, потому что они понимают, что либо Dan они investasi инвестируют baru nanti tidak lagi при тех membutuhkannya karena условиях, mereka которые sudah есть, memahami либо они bahwa упускают эту mereka akan возможность. Да, berinvestasi у нас в juga. ближайшее время в один день эти промо не Ya, отменятся. tentunya Мы сейчас проводим работу над тем, чтобы promo выключить seperti их ini в первую mungkin очередь, что выключить во tidak akan вторую diberikan, очередь и так tapi далее. nanti kita bisa Также у нас pertimbangkan уже juga есть ya какие-то untuk запланированные tahap промо, pertama, tahap kedua которые seperti будут apa dan запускаться в том seterusnya. числе в феврале. Dan selain itu Но juga это ada больше berbagai такая macam плановая работа, rencana которая yang akan уже kita была mulai задолго jalankan до di bulan февраля Februari. запланирована. Но в Dan yang дальнейшем pasti kita juga аттестованием harus будем mulai от melakukan этого perencanaannya. отказываться. Потому что Dan di все, masa нам mendatang это уже не nantinya, нужно, seperti yang мы saya проект sampaikan, и так kita tidak легко lagi akan menyanggupinya karena рефинансируем kita tidak в lagi нужные нам membutuhkannya. сроки. Karena kita sudah Что bisa касается mendanai proyek dengan memadai. технической документации, нужно уточнить, что именно Terkait вам dengan интересно, dokumentasi потому teknis, что у Sovelmash есть некоторая saya ingin документация, mendengar apa yang различные sebetulnya технические diperlukan, документы, karena которые выложены ada в yang том числе на menyampaikan официальном dokumen сайте dan Sovelmash, seterusnya. а также Dan memang существует ada berbagai macam справочник dokumen по juga di sini, софтверным обмоткам,
yang telah ditampilkan di situs web. Dan saya itu juga ada panduan khusus. Jadi silakan juga nanti सॉरी मैं Bapak एक Ibu कहना bisa चाहूंगा akses di situs web tersebut kalau butuh informasi dan seterusnya. सर मैं ये कहना चाहूंगा कि पिछली बार मैंने मिस्टर दिद्रोह साहब से भी बात की थी इसके बारे में कि हमें आने वाले टाइम में कुछ हमें टेक्निकल नॉलेज पता हो कि भाई कितने Saya किलोवाट sudah की membahas किलोवाट से लेके tentang 12 किलोवाट 15 hal किलोवाट ini. की मोटर्स हैं इनकी कॉस्टिंग क्या है अगर आपने इंपोर्ट करानी तो क्या है अगर आपने इधर से लेनी है तो क्या है और दूसरा एक क्वेश्चन और किया था इंडियन गेटवे का हमारे को Dan बहुत saya ज्यादा juga प्रॉब्लम ingin हो रही है mendapatkan फेसिंग हो रही है informasi lebih इंडियन lanjut गेटवे जो यूपीआई बंद कर दिया है उसके बारे में थोड़ा कुछ किया tentang mungkin krisis impor dan ekspor yang bisa kita bahas. Selain itu, saya juga membahas Так, tentang ну sistem по pembayarannya. UPI, я уже рассказывал ситуацию, да, что UPI, к Ya, сожалению, не tadi saya работает sudah с sampaikan juga, различными инвестиционными проектами. У них такая политика, но при этом мы нашли способ с tapi ними sayangnya ini договориться, tidak bisa diterapkan подключить untuk эту beberapa платежную proyek систему. investasi Но, к karena сожалению, это ini не всегда berkaitan корректно dengan работает, kebijakannya и мы тоже internal kita. обсуждали на Tapi yang различных pasti kami вебинарах juga в berusaha Индии, в untuk частности. menghubungkan sistem Поэтому у pembayaran нас тут tersebut. всегда Dan yang pasti ini juga kami bahas возникнет, dalam да, berbagai либо мы webinar. полностью выключаем UPI, Dan itulah sebabnya либо kenapa терпим некоторые трудности, которые вызывает kami работа этой juga системы. dalam hal Да? ini Почему menghadapi это происходит, berbagai я скажу. kesulitan yang При berkaitan dengan этом sistem мы ini. планируем ее вернуть, мы планируем сделать так, Dan чтобы saya akan продолжала jelaskan работать kenapa до ini тех пор, terjadi, пока tapi pada saat yang партнеры sama, не попросят. Что же yang pasti kami касается berharap ваших ini bisa договоренностей berjalan с dengan Дмитрием baik karena Александровичем Блиновым, ну, mitra я juga их не memintanya. знаю, не знаю, о чем вы Nah, договаривались, поэтому если вы saya belum договаривались о mendengar чем-то tentang совсем kesepakatannya конкретном, dengan Alexandre, возможно, tapi kalau проблему misalnya с Anda этим можно sudah продолжать, menyepakati или sesuatu же вы всегда можете dengan обратиться beliau, в компанию Sovelmash saya напрямую. sarankan В untuk принципе, контакты есть на lanjutkan их официальном berdiskusi dengan сайте. beliau, Также не atau забывайте, sampaikan что juga dia ke Sobomash secara langsung, про партнеров bisa Sovelmash, melalui например, situs web Виктора resminya. Аристова, Андрея Лобова, они могут Jadi jangan в lupa том числе juga untuk поставить вам Sobomash, электродвигатели для различного транспорта. nanti mereka juga bisa Технологии славянка. memberikan informasi khususnya terkait dengan motor elektrik. नहीं बस मैं यही कह रहा था ठीक है फिर नहीं है तो कोई बात नहीं फिर उस चीज का इशू यही है कि भाई वेट करते हैं यही कर सकते हैं बेस्ट टू बेस्ट जितना प्यार से धन्यवाद Mohon maaf Bapak Ibu, saat ini masih menunggu penerjemahan ke bahasa सर Inggris. देखा है बट उसमें ये चीज नहीं मेंशन की है कि इस मोटर की इस चीज की क्या कॉस्ट है जैसे हम किसी शोरूम में जाते हैं कोई गाड़ी को देखने जाते हैं कोई बाइक को देखने जाते हैं वहां पे लिखा होता है कि भाई इसकी कॉस्ट ये है स्पेसिफिकली ओके ओके नो प्रॉब्लम ओके थैंक यू सर Так, друзья, да, давайте еще один вопрос, и к нам подключается Baik Bapak победитель. Ibu, mungkin Да, kita bisa тогда lanjut после, ke после pertanyaan следующего berikutnya ya. вопроса Dan дадим слово pemenang juga Евгению, sudah да, и все, кто bergabung. поговорим, он сейчас тоже руку Jadi поднимет. nanti kita Давайте akan пока dengar вопросы dari наверное, Pak послушаем, Yevgeny. давно руку поднимал. Ya, Yevgeny sudah raise hand juga. नमस्कार सर जय हिंद सर मेरी वॉइस आ रही है क्या सर सर अशोक कुमार Selamat स्पीकर सर मेरा siang. क्वेश्चन है सर हमने पिछली बार भी कहा था सर ये पार्टनर रेस जो थी वो कंटिन्यू कंपनी करने की Pertanyaan saya adalah, जो थी मास्टर एक्सपर्ट वालों की जो थी ना सर क्या ये कंपनी अभी इसकी कंटिन्यू करने की प्लानिंग करी कि महीने बस है 2 साल tadi sebetulnya saya sudah sampaikan juga pertanyaan ini. Ini terkait dengan mitra. जवाब दीजिए सर Apakah bisa हेलो
untuk Смотрите, memperpanjang крупные партнеры program хорошая untuk mitra. промо, поэтому я думаю, мы Jadi его untuk вернем menambah немного в mitra более измененном варианте, itu kan bagus. Saya но rasa мы kita harus сейчас lakukan продумываем в lagi целом целый ряд dengan cara yang различных sedikit таких berbeda. Jadi yang активностей kita для lakukan saat ini, партнеров, и jadi как kami раз эти memikirkan продукты अब для melakukan फिलहाल क्या सर, beberapa अगर kegiatan इसकी dengan जगह कुछ mitra. डॉलर बढ़ा दे कि अभी शेयर लोग देते हैं ना, क्रेडिट करते हैं ना, तो शेयर में लोग बोलते हैं यार एक्स्ट्रा शेयर दे रही, लेकिन ये सर ये ऑफर बहुत शानदार है Mohon कि maaf, जो बड़े penerjemahan akan टारगेट के एग्जीक्यूटिव होते हैं ना, dilanjutkan setelah हम उनको एक penerjemah मोटिवेशन कर mendapatkan सकते हैं भाई आप input इतना आपका प्रोग्राम dalam बढ़ा तो आप bahasa इसको Inggris. अचीव करके ये प्रोमो जीत सकते हैं। तो पार्टनर है सर, कंपनी को में भी बहुत बड़ी हेल्प मिलती है, लोग शायद धीरे धीरे इसको करें लेकिन कंटिन्यू करें तो बढ़िया सर, ये अब जितना जल्दी हो सके Penerjemahan अभी akan अपने पास dilanjutkan setelah प्रोग्राम का penerjemah काम शुरू कर mendapatkan दें, input अभी dalam की bahasa नहीं है तो Inggris. सर अभी से शुरू कर दे तो बढ़िया सर, अभी मार्च तक तो फंडिंग भी क्लोज हो जाएगा Jadi saya आराम ingin से। katakan bahwa ini memang harus dilakukan karena orang menyukainya dan mereka bisa melihat bahwa program ini benar-benar menarik. Kita akan melakukan Хорошо, я вас услышал, я этот berbagai вопрос langkah ke записал, мы depannya dan обязательно kita, обсудим, и baik в том saya числе paham вместе с poin другими Anda, вот этими kita активностями akan для tuliskan партнеров, dan bahas обязательно bersama вернем какие-то новые dengan внедрим. mitra Да, aktivitas я lainnya. записал, что вы Dan сказали. kami akan pikirkan सचिता जल्दी हो बढ़िया है। बाकी सर अभी जैसे पार्ट इनका फंडिंग का जो पिछले महीने पावल सर ने कहा था 6 मिलियन और बाकी है, तो सर अभी जो बैक ऑफिस में जो 75 मिलियन आ चुका है, तो ये रेफरल के साथ है सर, ये केवल कंपनी का फंडिंग, रेफरल को अलग करके फंडिंग कंपनी शो करी सर ये। सर जो अपने बैक ऑफिस में कंपनी ने फंडिंग शो की है ना सर, 75 मिलियन को समथिंग कंपनी को फंडिंग रेज हुआ है अभी आज तक, तो ये रेफरल बांट के रेफरल के साथ अचीव हुई है या इसका रेफरल पहले से ऑलरेडी निकाल मतलब डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद शो हो रहे आंकड़े ही सर ये? और जो लीड रूम बढ़ता है ना वो वाला। jadi tanggal finansial ini di Это website общая ada сумма, поступившая, да, 75 10 реферальных. Это ambivalen. общая сумма. Это не та сумма, которая переведена в Соволмаш. Ini adalah jumlah totalnya, bukan jumlah yang ditransfer. हाँ वही सर, क्या Ini कंफ्यूजन है adalah हमारे लोग, jumlah पिछला total. पावल सर ने कहा था 6 मिलियन, तो क्या सर 6 मिलियन और कैसे हो गया? तो मैं कहा सर ये किसी भी क्लियर कर लेंगे, इस रेफरल के साथ है कि केवल कंपनी के सोलमास के पास इतना फंड गया है, ये आंकड़े क्लियर Jadi होने चाहिए। saya tanyakan pertanyaan ini ओके Да, karena пожалуйста. angkanya tadi disebutkan. Jadi saya ingin Евгений, memperjelasnya. победитель нашей лотереи, если вы здесь, Evgeny, поднимите pemenang руку, loteri мы kita, дадим вам слово. jika Anda di sini, tolong angkat tangan. Kami Я вижу, akan вот рука minta поднята, Anda не untuk знаю, вы berbicara. это или не вы. Так, ну давайте пока, раз пока Евгения нет, как я понимаю, сейчас мы обязательно с ним побеседуем, тогда давайте вот тому Apakah ia партнеру sedang есть, di кто sini bersama давно kita? держит руку. Mungkin nanti kita bisa berbincang dengannya. Saya akan berikan floor Давайте ему kepada возможность дадим задать вопрос. mitra yang sudah angkat tangan tadi. Так, кто у нас дает возможность? Ну, у меня вроде тоже есть. Hola, Siapa hola, ¿se me escucha? yang bisa mengaturnya? Hola, Ricardo. ¿Cómo anda Ricardo? ¿Qué tal? Dale, ya, son dos preguntas, Ricardo. Una, Penerjemahan akan como él dilanjutkan dice que setelah acepta penerjemah sugerencias, mendengarkan pienso yo, quizás para penerjemahan ke próximas dalam bahasa promociones, Inggris. para Saat ini, aumentar el caudal de pembicara ventas, sedang berbicara dalam no sé bahasa si para Spanyol. ya para este proyecto o para el próximo. Yo decía de que los premios que tuvo muy bueno como estrategia de marketing, en vez de canalizarlo a nivel global, si se puede canalizar esos premios, quizás premios un poco menores, pero a nivel de continentes, de dónde están cada inversor. Por ejemplo, continente América, continente asiático, continente africano. ¿Me explicó? Penerjemahan akan Bueno, y dilanjutkan después la segunda setelah pregunta, bueno, y la penerjemahan segunda dari bahasa pregunta, Spanyol ke bahasa Inggris si bisa al didengar 31 oleh de penerjemah marzo el Indonesia. nivel de recaudación
que tenemos y que se Saat esperan, ini llegamos bien speaker sedang berbicara para dalam bahasa terminar el Spanyol. proyecto según la visión de Pavel. Vale, gracias, Ricardo. Ya, halo. Pertanyaan saya yang pertama adalah tentang instrumen iklan sangat bagus, jadi lotre, jadi yang sangat bagus untuk masa depan. Mungkin Anda punya proyek lain, dan jika ada saran lain, mungkin di masa depan, saran saya adalah untuk mengundi hadiah-hadiah lebih kecil. Jadi berbagai perwakilan dari kawasan-kawasan yang ada itu mendapatkan hadiah. Misalnya awal tadi dikatakan mungkin pada akhir bulan Maret akan difinalisasi. Jadi Первое, apakah что mungkin касается организации. memfinalisasi konstruksinya? Мгм. Да, большое Itu yang спасибо за pertama. вопрос. Terima kasih banyak Что касается лотереи, untuk мы уже pertanyaannya. действительно обсуждали Kita membahas вопрос tentang lotre. различных региональных Kita лотерей, sudah membahas что они tentang возможно berbagai отличались по kawasan условиям dan и lotre проходили di локально где-то в kawasan каждой lain. стране. Mungkin kondisinya akan berbeda, Может быть, jadi да, с какими-то kami более там mengadakan скромными acara lokal di подарками. setiap negara. Обязательно этот вопрос Mungkin ada проработаем. Я сейчас его себе beberapa hadiah записал, yang lebih чтобы снова kecil этот yang вопрос bisa kita pikirkan. Dan saya поднять и sudah обсудить. catat. Касательно строительства. Смотрите, мы знаем общую сумму, которую Dan jika kita bahas tentang положит konstruksi, еврей. kita tahu Соответственно, если мы jumlah ее total yang harus привлекаем, kita да, в dapatkan, ближайшие там 2 месяца, dan февраль и jika март, bisa то, конечно, мы mendapatkannya di максимально bulan сможем Februari ускорить строительство. И, dan возможно, Maret, даже закончить все maka работы. kita bisa Но опять, mempercepat я здесь не могу konstruksi сказать, что точно мы semaksimum успеем mungkin. их именно работы закончить, да. Jadi saya Все-таки, bisa наверное, этот katakan atau вопрос pastikan правильно bahwa было бы kita адресовать Александру bisa Сидореву либо Дмитрию Александровичу selesaikan Годунову, konstruksi потому что они находятся sepenuhnya, tapi непосредственно на kita akan строительной coba площадке, atasi. и только они, наверное, сегодня смогут Kita точно bisa tanya сказать, pada проверив Sudono karena все ia ada di сеансы, что lokasi. вся Kemudian необходимая nanti kita сумма, bisa о lihat которой seperti говорил Дмитрий apa, Александрович Годунов, atau apakah успеют kita ли bisa menyelesaikannya. все это достроить прям до 31 марта. Да, это Dan вопрос. kita akan lihat Поэтому я apakah kita думаю, bisa надо menyelesaikan у Дмитрия semuanya pada Александровича 31 будет Maret. там какая-то трансляция Jadi itu ближайшая, pertanyaan да, можно у besarnya. него этот вопрос уточнить. Я думаю, Jadi что Alexander он akan расскажет о том, как menyelenggarakan сейчас semacam протекают broadcast дела, secara да, live. и в какие сроки возможно Jadi завершить строительство, kita например, при nanti условии, dia akan если menjelaskan у tentang нас deadline-nya, получится там передать tentang всю необходимую сумму до конца марта. bagaimana kita bisa Скорее всего, это memfinalisasi потребуется еще konstruksinya. какое-то время после этого. Jadi mungkin ini ada beberapa waktu yang lebih lanjut yang diperlukan. Gracias, Ricardo. Мгм. Terima kasih Ну banyak. что, я вижу, Евгений поднял руку. Давайте я сейчас дам ему слово. Евгений, скажите, вы меня Да, слышите? всем привет. Меня видно? Evgeny, apakah Anda bisa mendengar Нет, не saya? видно, но слышно. Apakah Anda bisa mendengar Мне, по saya dan крайней мере, melihat меня не saya? видно. Dan А, ketahuilah ну, bahwa я saya tidak bisa включил melihat Anda, tapi видео. kami bisa mendengar Anda. Ой, так здорово, так Saya telah неожиданно. mengaktifkan kamera saya, Мне вот не верится, tapi я saya как будто tidak во сне, если честно. mengharapkan. Да, я представляю ваши эмоции. Saya На seperti самом hidup деле, да, dalam я уже mimpi как раз atau сказал, mewujudkan что mimpi saya. выбрать Saya tidak bisa bayangkan автомобиль, это, emosi Anda. конечно, Saya sudah это mengatakan невероятный bahwa Появился. Вот все, вижу. untuk Ах, memenangkan Нет. mobil. Oh ya, ini saya. Хороший, удачный, да, у вас получается вечер отличный. Вот А вы в каком городе? пока вот лично Павел Филиппов мне не Kota сказал, не mana поздравил, Anda я berasal? до Dari kota сих mana пор, Anda ну, berasal? сами знаете, время такое, всякие мошенники. С другой стороны, Saya мы же tidak откуда не percaya знаю, tadi поэтому karena мой kita tahu телефон, ada чтобы мне banyak позвонить, penipuan ну, di как masa kini. в шоке. Tapi di sisi lain, Да, Евгений, kita так tidak что, tahu чтобы вы поверили в lotre ini. происходящее, еще Saya раз tadi kaget. поздравляю вас. Вы Evgeny, действительно untuk выиграли Anda электроавтомобиль, который мы saya разыгрывали mengucapkan в selamat. компании Anda Чангар baru saja с нашей memenangkan фирмой mobil listrik Электрик, и вам он dalam достанется undian совершенно бесплатно. Он сейчас находится в Москве, dengan так simbol что нам spesial остается kita. договориться Anda теперь, dapatkan secara как нам gratis. его, Sekarang может ada быть, di вам Moskow. Dari yang торжественно harus Anda вручить, lakukan куда, adalah может быть, bagaimana доставить, kita или bisa, вы сами его, ну, kami bisa сможете serahkan просто kepada приехать. Anda. Вот, вы Конечно, в Atau приеду mungkin kami с kirimkan, удовольствием. atau mungkin Anda bisa каком datang городе вы ke находитесь? Moskow. Я нахожусь в Тольятти, Dari но mana? в Dari kota mana Москве, в Anda? Зеленограде, я
Saya dari Italia, работал с tapi 18 по di 19 Selena год. Grazia. И Dulu saya bekerja лично di sana Дмитрием Александровичем мы sejak пару раз виделись. Я шел на работу, 2019 шел на работу. dengan Здорово. Dimitri Alexandre yang kita sudah Расскажите, temui как вы beberapa вообще kali. узнали про проект, когда стали Jadi, инвестировать? Я bagaimana начал Anda инвестировать с самого mengetahui tentang начала, proyek ini? еще Kapan Anda когда mulai были berinvestasi? таблички в Saya Excel. mulai investasi sejak awal. Мгм. Ketika Узнал, kita я был punya на meja di мероприятии tabel dalam по Excel другой теме, dan и saya menghadiri Елена rapat Смирнова ему untuk спонсор. berbagai subjek. Случайно Jadi узнал, Yelena вот Smirnova хороший adalah проект sponsor saya. начинается, Dan и secara tidak получил sengaja, ссылку saya от нее, mempelajari там bahwa добавил контакты. Я ada видел proyek эти menarik списки в Excel, и dan я уже просто menerima еще nичего не beberapa было, но informasi я dari увидел beliau. Iya, одного saya человека, mendapatkan и daftar там dalam bentuk Excel суммы, кто dan сколько saya ketemu dengan инвестировал. И satu он orang di sana. просто сразу закинул 1 000 000 рублей. Вот для меня это было просто вот Dan saya огромное lihat такое подтверждение. ada satu orang, Мгм. Я осторожный, я сначала маленький пакет взял. dari ada yang investasi Ну, 1 сейчас juta я rubel. Pertama-tama, оплачиваю saya investasi sedikit покупателям. saja. Saya hanya beli paket 16 kecil. 000, по-моему, долей я выкупаю. Мгм. А, Здорово, поздравляю вас. Sekarang Поздравляю вас с тем, saya 16 миллионов, извините. punya А, 16 Да, juta ну вот, да, поздравляю вас shares с atau этим, с stakes. этой Ya, победой. selamat. Вот я на самом деле тоже волновался, потому что у нас все в прямом эфире здесь проходило. Мне Dan было очень kemenangan интересно, ini, кто же у нас сейчас выиграет. Да я вообще не saya juga верил. sebenarnya gugup karena sebenarnya Я даже и за disiarkan этим secara эфиром не live. следил, вот честно. У Sebenarnya меня saya были tidak мысли, percaya что я bahwa же могу выиграть. saya Думаю, bahkan ну, tadi tidak menonton dan saya berpikir пусть bahwa saya tidak кому-нибудь bisa menang, повезет, tapi хорошему человеку. Ну да, и мы сегодня тоже обсуждали, мы как mungkin раз ada договорились, что orang было бы очень lain здорово, yang вот bisa когда мы beruntung розыгрыш сделаем memenangkannya. победителям, потом пригласить в эфир, с ним пообщаться. Sebenarnya И я kita тоже sudah вот bahas думал hari ini dan из ya, контакт-центра, kita что вот будут batalkan звонить. То есть это похоже на kita какое-то bisa телефонное mendapatkan мошенничество, pemenang untuk действительно. Да, Здравствуйте, mendapatkan вы автомобиль. Ну, какой seseorang yang автомобиль? menang. Да? Karena bisa Очень странно telepon было. Anda dari Но contact у меня center просто сердце сразу bilang вот bahwa так Anda вот. baru saja memenangkan Но успел mobil, чуть-чуть sulit успокоиться, чуть percaya. да, Ya, нет, saya ничего mulai sangat страшного, ничего страшного. deg-degan Наоборот, tadi. как раз очень интересно, чтобы вы сказали, вот, что вы чувствуете, вот, живые Ya, tidak эмоции. apa-apa. Так что Menarik можете, наоборот, говорить. dan А menarik вы melihat на promosi строительной live ini. площадке были, да? Видели стройку, может, на конференции? Jadi Anda Нет, bisa на самой katakan, прям строительной jadi площадке Anda я sudah не lihat был. situs Я просто konstruksinya? когда No, там жил, tidak, saya belum pernah ke брали sana. делимобиль, Tapi подъезжали, ketika когда вот saya через забор пытался tinggal di sana, взлететь. Вот. Ну, М. а так видео kami наблюдаю naik постоянно, mobil смотрю. bersama untuk melihat apa yang Мгм. sedang berlangsung di Кстати, sana. вот Tapi с saya juga nonton 2017 года, video. когда только показывали вот это Anda harus колесо pahami и bahwa dimulai dari велосипед, который 2017, там чуть ли стену не пробивает, saat itu ketika bicycle телевизор masih подрывается. didemonstrasikan. И вот это Dan все Anda на tahu, твоих глазах происходит, это, конечно, впечатляет вообще. jadi ketika Anda melihat bagaimana Ну и ini ternyata получается, bisa что menjadi когда, realita, я думаю, с dan вами, saya lihat ini с sangat вами, hebat наверное, Юля sekali. связалась, да, по-моему, в Телеграме смогли до вас В достучаться. Телеграме и Saya rasa WhatsApp Julia akan menghubungi связались, Anda. да. И Ya, Юля в ia sudah Телеграме menghubungi saya lewat связалась. WhatsApp И, dan Telegram. Julia и sudah menghubungi saya Анастасия, я вот уточнил, чтобы не ошибиться. dan juga Мгм. Anastasia. Ну, да, теперь вы можете договориться, да, давайте выберем какой-то день. В принципе, Dan наверное, как sekarang terserah суперсрочно pada вы еще Anda можете untuk выбрать, когда memutuskan вам будет kapan удобно, Anda akan datang. выходной день, да, или Saya rasa tidak perlu какой-то. terlalu Я mendesak, чемодан Anda bisa собираю. putuskan. Да, может быть, не хочу обещать, потому Jadi что надо, конечно, sudah, согласовывать все равно mungkin с kami tidak bisa Машей, тоже не janji, получится и на строительную tapi площадку вам kami попасть, perlu да, mendapatkan чтобы, persetujuan. да, чтобы согласовать как-то день, чтобы Anda juga akan машину diajak untuk забрать, melihat да, ke и строительную lokasi konstruksi. площадку Anda успокоить harus совершить. menyetujui Так что мы tanggalnya. договоримся здесь. Как бы, Jadi Anda это bisa будет уже bawa, приятный ambil хлопот, mobilnya, как говорится. lalu bawa ke Вот. lokasi konstruksi. Tapi ini suatu hal Я yang так sangat menyenangkan. отходить от этого радостного шока. Dan sekarang saya akan santai, Мне вот до сих пор кажется, что это karena какой-то tadi сон. saya sangat terkejut. Наверное, сейчас Saya кто-нибудь меня masih ущипнет, и я проснусь. berpikir ini adalah suatu mimpi. Ну, Ой, к счастью, действительно, радостно. вам сегодня супер повезло, да. Хотя у вас было Ya, далеко не tapi Anda максимальное benar-benar количество beruntung билетов, hari да, ini. я сказал, что
Walaupun первый Anda tidak раунд punya прям jumlah сколько tiket yang вкладывал, maksimal думал там di roda pertama, увеличивал saya mencoba аудиторию, думал investasi там хотя бы sebanyak на mungkin yang saya bisa 25% мне вот dan увеличить, и я был бы meningkatkan счастлив. jumlah Мгм. stake А вы когда saya. участвовали в лотерее, вы почему участвовали? Все-таки, ну, хотелось выиграть, Jadi что-то вы ketika Anda верили или не очень сильно в berpartisipasi это верили? ke dalam lotre, Я, kenapa Anda partisipasi? Apakah Anda ingin menang atau я memang был, Anda benar-benar были yakin pada какие-то проблески, hal типа ini? я мог бы выиграть, у меня есть вероятность выиграть. Jadi dari То есть waktu-waktu saya просто berpikir saya sebenarnya bisa memenangkan но я mobil, ada тратил сам. probabilitas tertentu sejak saya Конечно, я хотел berpartisipasi. этот электромобиль. Tapi saya tidak benar-benar yakin, tentu Да. saja saya ingin Ну, memenangkannya. тогда что? Тогда еще раз вас Kemudian, поздравляю. Благодарю. saya ingin mengucapkan selamat Обязательно kepada найдем Anda sekali удобный lagi. день, чтобы вы Dan могли забрать tentunya машину, когда он kita akan cari комфортно. tanggalnya Там yang какие-то cocok untuk Anda документы, да, sehingga поможете Anda вам bisa оформить mengambil mobil тоже эти Anda. вопросы решить. Ну Dan и juga надеюсь, что получится mengisi вот beberapa предоставить dokumen untuk площадку. membantu Тут от Anda. вас зависит, да, чтобы, Dan скажем, saya harap там Anda уже должен akan быть bisa всего лучше datang надо ke lokasi согласовать. konstruksi. Они скажут, какой Jadi день, terserah если у вас Anda получится в этот день bisa приехать, то putuskan замечательно, можно будет kapan, сразу dan две jika Anda задачи nanti выполнить datang, по приезду в Anda Москву. bisa Буду рад со всеми mengerjakan dua повидаться, tugas принять sekaligus. поздравительные Dan saya akan пожатия, senang hati bertemu dengan Anda символические semua пару, возможно, dan Сергей berjabat tangan Семенов dengan будет, Anda. будет здорово. Ну, ему Dan привет dengan в любом случае. Sergei, dengan Pavel, dan Александру juga Семенову, мы в Зеленограде общались, rekan-rekan когда lain. работал рядом. Dan saya juga Естественно, bicara всех dengan Alexander руководителей ketika saya ada Сокола, datang ke Маши Selena Сокол, Grata. Павла Dan saja Шацкого. saya ingin bertemu dengan Да. mereka. Ну, большое вам спасибо за участие. Всем Большое инвесторам Baik, terima kasih banyak благодарю, что untuk partisipasi инвестируете, Anda. Sekarang saya ingin поднимаете mengucapkan такой terima проект kasih kepada и investor вообще kami karena telah участвуете в berinvestasi, karena деятельности telah Solar Group. Я mengembangkan уверен, proyek что ini, fakta bahwa Anda berpartisipasi dan это aktivitas Solar Group огромная ini, международная dan saya команда, yakin мы очень много дел сделаем. И tim все internasional будут yang besar обеспечены. ini akan melakukan banyak hal я yang тоже в menarik это bersama уверен. semuanya. И Dan команда действительно saya juga большая, yakin tentang в hal том ini. числе потому, что у нас Dan как бы наши инвесторы и kita punya tim партнеры yang sangat тоже besar. часть команды. Dan Да, terima потому kasih что Да. такое kepada сообщество para позволяет investor dan partner проникать туда, kita. куда никогда не Ini доберется adalah никакая не komunitas классическая yang реклама, да, memungkinkan kita тот untuk самый, как masuk ke dalam говорится, berbagai area Мое tersebut. восхищение Walaupun Сергею tidak ada Семенову за это ruang untuk идею, iklan dan что lain-lain, он ее tapi не saya sangat только terkesan воплотил, но oleh и Sergei воплощает в жизнь. Simono. Saya да, bangga да, dengannya и karena вот это ia показывает punya результат. ide В ini, том числе вот такие tapi радостные, dia да, как juga выигрыш memang автомобиля. hebat Ах, secara nyata dan menunjukkan я hasil. в шоке. Dan memang hasilnya adalah Anda bisa memenangkan mobil. Так, ну, если хотите, да, можете еще что-то сказать. Если все, тогда, в принципе, договаривайтесь, да, на дату. Jika Anda Я mau, лучше Anda bisa katakan подготовлюсь. sesuatu. Jika Возможно, tidak, будете видео снимать, как Anda tinggal участвуете. Да, tetapkan tanggalnya. Anda да, hanya конечно, конечно. Сейчас было hanya интересно bersiap-siap ваши saja, ya kita akan эмоции, buat да, увидеть. video. Вот Ya, tentu saja. самая главная эмоция, она, Sekarang наверное, akan когда вот menarik такой untuk неожиданный melihat сюрприз emosi происходит, Anda. да, вот человек не верит. У вас, Jadi наверное, perasaan Anda радость, ketika terjadi sesuatu atau вот Anda такая mengalami супер sesuatu радость yang появится через tidak час, когда действительно все Anda узнаете. А может быть, только когда percaya. машину увидите, да. Dan ini Сейчас, akan сейчас lebih еще кому-то расскажете, они скажут, да, конечно, сейчас menyenangkan ketika Anda приедешь, там sepenuhnya ничего нет, memahami все apa деньги с yang тебя возьмут. atau Да merasakan нет, apa это, yang Anda dapatkan. конечно. У Saya меня rasa таких ini мыслей akan вообще нет. И baik-baik слушая saja. Anda akan предложение, menikmati даже hadiah ini испугался. dan saya sangat Да. senang dan saya yakin Потому что ini действительно, да, memang такое seharusnya событие seperti ini. очень яркое. Так что поздравляю вас. Поздравляю. Спасибо. Ya, Ладно. ini memang Да, acara yang и hebat. да, видео обязательно тоже Selamat запишем. untuk Так Anda что, sekali lagi. если хотите, можете, да, какую-то, может быть, Dan речь kita тоже akan bikin подготовить. video dan Хорошо, jika Алексей. Anda mau, Anda bisa Постараюсь. siapkan semacam Да, sambutan. все, большое спасибо. Все, тогда с Юлей Baik, terima общайтесь, kasih. она расскажет там, как дальше действовать. Хорошо. Да, всего Мгм. доброго. Lalu Да, nanti всего tim saya доброго. akan memberitahu tentang apa yang harus dilakukan. Так, ну что, уважаемые зрители, да, увидели мы победителя. Очень, я думаю, вы тоже рады Para были peserta увидеть dan audiens, Anda настоящий baru saja инвестор, menyaksikan настоящий pemenangnya партнер. Я думаю, dan тоже, да, saya активный yakin человек, который Anda akan проект senang melihat поддерживает, причем dia adalah поддерживает investor с самого nyata первого dan там, pendukung практически nyata дня его dalam proyek ini существования. dan Так juga что mendukung kita dari sejak awal. давайте за него порадуемся. И еще обязательно вы Itu увидите, sebabnya да, Евгения, когда уже будем kami вручать senang автомобиль. sekali Ну и, как untuknya. я сказал, надеюсь, на строительную площадку тоже Dan saya удастся harap ia попасть. akan bisa Для mengambil нас это mobilnya тоже новый segera. опыт.
dan ia akan Как berhasil и mengunjungi для lokasi Евгения, konstruksi. тоже для нас это Dan волнительный этап. pengalaman Anda Я sama думаю, для seperti всех Evgeny tadi, участников. И я itu рад, что sangat он menarik хорошо у нас завершился, dan да, и cukup что мы menarik смогли juga untuk этот dilihat эфир oleh semua peserta разыграть его на ваших dan глазах. kita bisa memberikan Ну что, undian друзья, mobil indah. Anda bisa melihat tadi мы в эфире momen. уже Jadi Bapak практически Ibu 2 sekalian, часа, да, уже rekan-rekan, 1,5 точно. saya rasa Думаю, bisa можно kita на sebutkan kita сегодня sudah online завершить. selama 2 jam. Как в Jadi saya начале Сергей rasa Семенов сказал, что мы kita будем menutup acara проводить ini подобные seperti yang вебинары katakan один oleh раз в Sergey di месяц. awal, Конечно, не на bahwa всех kita akan вебинарах будем menyelenggarakan разыгрывать webinar seperti или ini в satu каждой kali неделе, sebulan. но на всех вебинарах будем делиться Dan самыми webinar последними новостями, ini mungkin ada отвечать webinar на lain di ваши mana kita вопросы. mengadakan Так что lotre, если на tapi kita какой-то akan вопрос mengadakan сегодня secara мы не rutin. ответили, Kami akan menjawab то jawaban Anda, обязательно приходите на следующий menjawab или pertanyaan Anda. Jadi помните, jika ada что у нас pertanyaan, есть tolong поддержка, да, hubungi atau например, datang dalam acara куда вы berikut. можете Dan обратиться, и если есть какие-то ketahui bahwa вопросы, kita punya связанные с tim проектом, dukungan то khusus всегда вам untuk там дадут membantu квалифицированный menjawab ответ. pertanyaan Anda Также, если вы yang хотите berhubungan что-то, dengan может быть, proyek ini. предложить, да, Dan вам Anda же akan bisa можно это сделать, потому mendapatkan что если вы, bantuan например, nyata. напишите в Anda поддержку и juga скажете, там, bisa передайте memberikan на экран saran, Сергею Семенову, misalnya то поддержка может это Anda сделать, и до perlu Сергея dukungan Семенова, например, это teknis, сообщение дойдет. maka Поэтому dukungan teknis пользуйтесь akan bisa этим, мы membantu максимально Anda. открыты всегда к общению, к диалогу, Dan всегда видим, что вы kami selalu пишете, terbuka или untuk чаты berdiskusi dan наблюдаем, dialog dengan так Anda. что мы, как говорится, на Dan kami akan melihat расстоянии juga pada chat вытянутой atau руки всегда memperhatikan chat. находимся. Большое вам Itu спасибо за sebabnya kami внимание. akan selalu hadir di sisi Надеюсь, что Anda. вот эта площадка Zoom, Terima которой мы kasih сейчас banyak, проводим наши трансляции, для rekan-rekan, вас dan удобна. mudah-mudahan Мы еще делаем soon ретрансляцию на YouTube, ini nanti yang на akan bisa русском juga языке. digunakan untuk И broadcasting dan русские webinar akan пользователи nyaman Anda русскоязычные gunakan. могут Akan там ada broadcast смотреть, juga да, di YouTube дополнительно. dan Ну, я смотрю то, что много русских имен и здесь yang bisa в Zoom memahami bahasa Rusia находится. akan ada bisa Я думаю, menonton di YouTube что tersebut. со временем, Saya lihat ada может banyak быть, nama и Rusia YouTube di будет не sini. нужен, да, потому что, конечно, в целом, если брать YouTube berarti не tidak Россию, diperlukan то karena как раз-таки инвесторам и партнерам из других стран им удобнее как раз-таки Zoom. Они jika здесь kita bahas привыкли. Мы тоже untuk видим peserta здесь dari negara lain трансляции akan lebih регулярно nyaman для untuk нашей menggunakan иностранной Zoom. аудитории и привыкли Dan тоже к kami этой juga такой программке, где punya можно broadcast не только untuk вещать audiens как ini. спикер, а вот, например, можно с Kita кем-то menggunakan поговорить, да, можно program и ini вопрос в bukan голосе saja задать, broadcast можно, как вот мы с Евгением разговаривали, dari поговорить, para pembicara, можно tapi kita некоторым juga спикерам подключиться punya одновременно, tim как, yang bisa например, menjawab pertanyaan Anda. Сергей Шевченко сегодня Beberapa подключался. Так что есть свои преимущества. untuk sepertinya Sergey На этом, наверное, все, друзья. Большое bisa спасибо. menjawab beberapa Следите за pertanyaan Anda. нашими Jadi, новостями. Сами saya ingin видите, mengucapkan как sampai проект jumpa. активно развивается Semoga и Anda какие интересные bisa новости terus выходят. melihat newsfeed Например, kami там untuk одно melihat из последних perkembangan. видео, которое от Сувулмаш Dan вышло, да, там ada berita с bagus yang Александром Сидельниковым. dihasilkan Дмитрий dalam Александрович ко мне video подошел, belum да, lama ini и dari ряд Alexandra задач прям на видео выдал. atau dari Я Alexander. прям смотрел взахлеб, прям очень интересно, прям Dan видно, saya какой benar-benar прогресс идет, да, menikmati вот эти, sesi которые kita. видно помещение, Jadi tetap комнаты, офисную планировку. perhatikan В общем, прям dan Anda радуешься, когда bisa вот melihat работаешь, di там раз ruang видео вышел, смотришь, atau да, di и ты понимаешь, meja что твоя работа напрямую ketika отразилась Anda на тех melihat делах, которые в hasilnya, Сувулмаш происходят. Anda Вот akan это, lihat конечно, прям сильно atau мотивирует. Anda akan melihat hasil Вот, так что вы nyata тоже dari не pekerjaan kita. забывайте за Ini этим akan следить. membawa Приходите на perasaan yang трансляции menyenangkan. Дмитрия Jadi jangan Александровича lupa много. untuk Всегда memonitor можно там получить ценную актуальную информацию по проекту, dan вопрос какой-то masuk ke задать. atau mengikuti Ну и на webinar yang наши diselenggarakan oleh трансляции lain Soul Group тоже atau приходите. pembicara lain. Будем с Dan вами juga jangan lupa обсуждать текущие задачи, новости, отвечать на bahwa вопросы. webinar ini diselenggarakan oleh Solar Большое вам Group. спасибо. Kami Еще membahas раз berita поздравляем terbaru dan Евгения lain-lain. Terima с kasih banyak. сегодняшним Dan saya mengucapkan выигрышем selamat sekali lagi kepada автомобиля. Evgeny И untuk всем пока. kemenangannya. Sampai jumpa.